하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, за спасение наше и за то, что Ты дал нам возможность, имея надежду на Царствие Твое жить. 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하시고 또 귀한 직분을 허락하셔서 감사합니다. Мы благодарны Тебе, Боже, что Ты нас привел в церковь, в которой есть тело Твое, и дал нам также служение. 오늘부터 시작되는 임원 수련회를 통해서 또 한 해는 주님 앞에서 어떠한 마음과 태도로 살아야 할지 깊이 생각하고 결심하는 귀한 시간이 될 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Управляй всем, Господи, чтобы этот час конференции нашей был часом, когда мы подумали, размышляли о своей жизни и что мы можем еще для Тебя сделать. 말씀과 교제를 통해서 주님 앞에서 새로운 마음과 새 힘을 얻도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение свое излей, Боже, чтобы через Слово Твое и через общение наше мы обрели новую силу. 특별히 저희에게 필요한 지혜와 능력을 더해 주셔서 복음의 일꾼으로서 교회의 일꾼으로서 부족함이 없이 주님의 영광을 드러내게 하여 주시옵소서. Особо, Боже, излей свое благословение на нас, чтобы мы, обретя новую силу, с усиленной, с удвоенной силой, могли быть служителями в церкви и благовестниками. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. Дух Святой в этот час действуй среди нас. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь. 성경 학개서 찾겠습니다. 학개서. Откроем Слово Божье, книга Агея, пророк Агей. 학개서 1장입니다. Агей, 1 глава. 1장 1절부터 11절까지입니다. 구약 성경 가장 마지막 쪽에 있죠. В конце ветхозаветной книги, после Сафонии, 911 страница. 찾으셨어요? Нашли? 911 아직 못 страница. 찾으셨어요? 그 프라로 구약 성경 가기예요. 제일 마지막이 말라기, 그 다음에 스가랴, 그 다음에 학개죠. Последние книги, значит, ветхозаветные, это Малахия, Захария и Агей. 그래서 구약 성경 뒤에서 세 번째입니다. То есть третья книга с конца Ветхого Завета. 우리 임원분들한테 이렇게 설명을 드려서 죄송합니다. 실례했습니다. Простите меня, пожалуйста, то, что я служителям вот так рассказываю подробно. 찾으셨으면 1절부터 11절까지 읽어보겠습니다. Если вы нашли, давайте прочитаем, начиная с 1 по 11 стихи. Читаем не спеша. Во второй год царя Дария, в 6-й месяц, первый день месяца, было слово Господне через Агея пророка Зарававелю, сыну Салафиилеву, правителю Иудеи, и к Иисусу, сыну Иосидекову, великому иерею. Так сказал Господь Саваоф: народ сей говорит, не пришло еще время, не время строить дом Господень. И было слово Господне через Агея пророка: а вам самим время жить в домах ваших украшенных, тогда как дом сей запустение. Посему ныне так говорит Господь Саваоф: обратите сердце ваше на пути ваши. Вы сеете много, а собираете мало. Едите, но не в сытость. Пьете, но не напиваетесь. Одеваетесь, а не согреваетесь. Зарабатывающий плату зарабатывает для дырявого кошелька. Так говорит Господь Саваоф: обратите сердце ваше на пути ваши, взойдите на гору и носите дерева, и стройте храм, и я буду благоволить к нему и прославлюсь, говорит Господь. Ожидаете многого, а выходит мало, и что принесете домой, то я развею. За что, говорит Господь Саваоф? За мой дом, который в запустении, тогда как вы бежите каждый к своему дому.
Посему-то небо заключилось и не дает вам росы, и земля не дает своих произведений. И я призвал засуху на землю, на горы, на хлеб, на виноградный сок, на елей и на все, что производит земля, и на человека, и на скот, и на всякий ручной труд». 여기 1절에 다리오 왕 2년 그러면은요, BC 520년 정도를 가리킵니다. В первом стихе сказано: «Во второй год царя Дария». Это означает до Рождества Христова 520 год. 그래서 약 2500년 전에 기록된 성경인데 И это книга, которая написана около 2500 лет назад. 이제 유다 백성들이 바벨론 포로 생활 70년을 마치고 스룹바벨의 인도하에 고향 땅으로 돌아왔습니다. Народ иудейский, находившийся в вавилонском пленении 70 лет под руководством Зарававеля, вернулся на свою родину. 돌아와서 가장 먼저 해야 될 일이 뭘까요? Вернувшись, что они в первую очередь должны были делать? 이스라엘의 신앙은 성전 중심의 신앙입니다. Вероисповедание народа израильского заключалось на храме. 그래서 돌아오면 가장 먼저 성전을 건축하는 게 맞아요. И правильно было, если они вернулись, то должны были в первую очередь построить храм. 그런데 성전의 기초를 놓았습니다. Но они основу заложили. 그런데 방해하는 사람들, 대적들로 말미암아서 16년 동안 성전 건축이 중단되어 있었어요. Но так как были противники строительства храма, и поэтому по этой причине строительство не завершилось и остановилось на целых 16 лет. 그래서 사마리아 사람들이 주로 방해를 했던 거예요. Особенно самаряне были противниками 사마리아 строительства. 사람이 누군지 아시죠? А вы знаете, кто такие самаряне? 이스라엘 사람들하고 아수르 사람들의 혼혈 민족입니다. Это народ, который образовался от смешения крови между израильтянами и ассирийцами. 그래서 성전 건축이 오랫동안 중단되어 있는 이 상황 속에서 하나님께서 학계 선지자를 통해서 말씀하신 거예요. И когда на долгое время остановлено было восстановление храма, Господь Бог через Агея говорит эти слова. 그래서 하나님이 이때 하신 말씀이 에스라 성경 1장부터 6장까지도 자세히 기록이 되어 있습니다. И эти слова, сказанные Господом Богом, также очень хорошо написаны, начиная с 1 по 6 главы книги Ездры. 자, 그래서 하나님은 학계 선지자를 통해서 말씀하셨습니다. Бог через пророка Агея говорит. 그래서 하나님은 언제나 말씀하시는 하나님입니다. Бог всегда говорящий Бог. 그래서 학계의 사명은 이 유다 백성들로 하여금 성전 건축을 다시 시작하도록 독려하는, 격려하는 일이었던 거죠. И обязанностью Агея было благовествовать народу израильскому, слова Божьи передавая, достичь того, чтобы они собрались и начали восстанавливать храм. 자, 이것을 위해서 하나님께서 학계 선지자를 통해서 4번 말씀하신 내용을 기록을 해둔 겁니다. 학계서는. И в книге пророка Агея написано, как Бог для этого 4 говорил. 우리가 읽었던 것은 첫 번째 하나님이 하신 И 말씀입니다. то, что мы прочитали только что, это первые слова Божьи. 성전을 다시 부지런히 재건하라는 내용입니다. Это означало, Бог говорит им, чтобы они как можно быстрее, усердно начали строение храма. 그 다음에 이제 2장에 보면은 두 번째 설교가 나오는데 А во 2 главе говорится о второй речи Божией. 새롭게 지은 성전에 하나님의 영광이 임할 것이라는 사실을 말하고 있습니다. Говорится о том, что в храме, отстроенном заново, будет присутствовать слава Божья. 자, 여기 지금 네 설교를 구분하기 위해서 제일 좋은 방법은요, 날짜가 기록이 되어 있는 부분이 있죠. 날짜가. И самый лучший способ эти 4 речь Божию, которые 4 раза говорилось, отделить одно от другого, это посмотреть на числа записанные. 그래서 몇 년, 몇 월, 며칠 그러면은 요게 이제 그 새로운 하나님의 말씀의 한 단락입니다. 설교입니다. 내용입니다. Если начинается со слов какой-то месяц, какой-то день, это означает, что новое Слово Божие.
옛 솔로몬의 성전보다 비록 초라하지만 새로운 성전 가운데 하나님의 영광이 임할 것이라는 것을 이제 말하고 있는 거예요. Бог говорит о том, что хотя храм, отстроенный под руководством Зарававеля, он намного непригляднее, невзрачнее, чем храм, отстроенный царем Соломоном, но тем не менее, слава Божия будет присутствовать там. 자, 2장 10절에 보면은 세 번째 설교가 있습니다. А в 10 главе во второй главе 10 стихе уже обращение третьей Божьей. 또 날짜 기록이 돼 있죠. И здесь также начинается с числа, с дня. 자, 성전 건축을 하면 하나님께서 복을 주실까요? 안 주실까요? Если закончит строительство храма, Бог будет благословлять или нет? 사람들은 우리가 하나님을 일을 할 때 즉각적으로 하나님이 복 주시기를 원하거든요. А люди хотят, что если мы что-то для Бога делаем, чтобы тут же Бог дал что-то, 하나님 благословил. 생각은 달랐습니다. Но Бог думал по-другому. 그들이 성전 건축을 다시 시작한 지 2달이 지났지만 2 месяца прошло с того времени, как они начали строительство, возобновили строительство храма. 하나님 말씀에 순종했음에도 불구하고 여러 가지 어려운 일들이 생긴 거예요. И несмотря на то, что они послушались словам Божьим, но тем не менее у них начались разные трудности. 그래서 세 번째 설교에서 그러나 이제부터는 하나님께서 축복하시겠다 이렇게 말씀하시는 거예요. И поэтому третий раз, когда Бог обращается, Он говорит о том, что с этого момента я буду вас благословлять. 그래서 하나님 말씀에 순종했을 때 이제는 현재 이 땅에서도 복을 주신다는 내용이 기록이 되어 있는 겁니다. Поэтому написано о том, что если вы будете повиноваться словам Божьим, и на сегодняшний день, сейчас, на этой земле, я благословлю вас. 그 다음에 이제 2장 20절부터 마지막까지가 네 번째 설교입니다. И начиная с 20 стиха по 23 стихи, это последняя речь Божья. 여기서는 스룹바벨을 통한 미래의 축복을 약속하고 있습니다. И здесь говорится о будущем благословении, которое через Зарававеля изольется. 스룹바벨이 이제 여기서는 예수 그리스도의 그림자거든요. В данном случае Зарававель является прообразом Иисуса Христа. 그래서 스룹바벨을 통한 미래의 축복이라는 것은 Будущее благословение через Зарававеля. 그리스도로 말미암아서 최후 심판에서 구원받을 것을 말씀하신 겁니다. Это означало то, что через Иисуса Христа мы в будущем получим освобождение. 그래서 이 학계 성경 속에는 학계가 살던 그 시대에 일어난 어려움에 대해서 기록을 하고 있어요. И книга пророка Агея говорит о том, какие трудности испытывали люди в то время, когда жил пророк Агей. 그 시대의 위험에 대해서 얘기를 하고 있는 Об 겁니다. опасностях того времени говорится здесь. 그래서 그리고 또 그렇게 어렵고 위험한 시기 속에서 하나님의 백성들이 마땅히 해야 될 일이 무엇인가를 밝히고 И 있습니다. также освещается о том, что должны делать народ Божий в такие трудные и сложные моменты. 하나님의 뜻을 이루지 못하게 하는 당시의 죄가 무엇인가를 말하고 있는 거죠. И также говорится о том, что же является грехом, который мешает выполнять дела Божьи. 그리고 이러한 죄들은 어떻게 처리해야 되는가 하나님 앞에서. И перед Богом, как мы должны решить этот вопрос такого греха? 물론 학계가 살던 시대와 우리가 살던 시대는 조금 다른 점이 있지만 Естественно, есть отличие между временем, когда жил Агей, и временем, в котором мы сейчас живем. 학계를 통해서 하신 말씀을 성경으로 기록해 두셨다는 것은 То, что записано в Библии, слова, которые говорил Бог через Агея, 여기 나와 있는 원리적인 내용은 하나님 백성들에게 변치 않는 진리라는 사실입니다. принцип, который Бог излагает в этой книге, является для нас, христиан, таким же принципом, который не приложен, не изменен, который нужно выполнять. 자, 이스라엘 사람들은 당시 포로 생활에서 돌아온 유대 백성들은 잘못된 자기 만족을 하고 있었어요. Народ израильский, который вернулся из пленения, он довольствовался тем, что у него есть, то есть неправильно жил. 잘못된 만족감은 하나님보다 자기를 앞세우게 되거든요. Когда неправильное отношение к своим удовлетворениям, то это означает, что мы на первое место ставим
свое благополучие, а не о Боге думаем. 자, 2절에 보시면은 Во втором стихе. 자, 유다 백성들이 하는 말을 들어보세요. Послушайте, о чем говорили иудеи. 여호와의 전을 건축할 시기가 이르지 아니하였다. Не пришло еще время, не время строить дом Господень. 아직은 때가 아니라는 겁니다. То есть они говорят, еще не время. 자, 보세요. 성전 건축을 16년 전에 성전에 기초를 놓았어요. 16년 전에. 16 лет назад уже основание храма было положено. 물론 대적들의 반대도 있었지만 Конечно, были враги, которые не мешали этому. 가장 중요한 이 성전의 건축이 중단된 상태란 말이에요. Но самое важное строение, храм, остановилось, восстановление этого храма. 이보다 더 중요한 일은 없거든요. Но не было дела более важного, чем 그런데 это. 백성들이 전부 다 어떻게 생각하고 있는 거예요? Но что думал по этому поводу народ? 아직은 하나님의 성전을 건축할 때가 되지 않았다고 생각을 하는 Не 거예요. пришло еще время, не время строить дом Господень. 이것은 사람의 생각입니다. Это мысли человеческие. 이 지점에서 사람의 생각과 하나님의 생각이 충돌하고 있어요. И в этом месте как раз соприкасается мнение человеческое и Божие. 먼저 하나님이 우리가 포로 생활에서 돌아왔으니까 하나님이 먼저 우리에게 평안함을 허락하기를 바랬던 마음이거든요. То есть сердце людей расположено было так, что так как мы вернулись только что из плена, поэтому Бог в первую очередь дал бы нам успокоение здесь, на этой земле. 하나님의 백성들에게 놀라운 일이 있습니다. У народа Божьего есть удивительные дела. 이것은 교회의 역사 속에서 반복되어 온 죄거든요. Это грех, который, повторяясь в истории человечества, 당시 происходил. 유다 백성들은 하나님의 집보다는 자신의 집을 짓기에 훨씬 더 빨랐던 거예요. В то время народ израильский более быстр был на строении своего дома, а не Божьего. 자, 하나님께서 말씀하십니다. 4절에 И в 4 стихе Бог говорит, 이 전이 황무하였거늘 дом сей в запустении, 너희가 이때 판벽한 집에 거하는 것이 가하냐? а вам самим время жить в домах ваших украшенных. 하나님의 성전은 아직 건축도 되지 않았는데 너희가 멋진 집에서 사는 것이 이것이 합당한 일이냐 그 말이에요. 지금 묻고 있는 То есть 겁니다. Бог спрашивает, достойно ли вы поступаете, дом Божий еще не отстроили, а сами живете в прекрасных украшенных домах. 자, 그래서 5절에 이제 하나님께서 촉구하시는 겁니다. 말씀하시는 И 거예요. в 5 стихе Бог далее говорит, 너희는 자기의 소위를 살펴볼지니라. обратите сердце ваше на пути ваши. 그러니까 자기의 마음과 마음의 생각과 자기가 하고 있는 이 행동을 한번 돌이켜 보아라 그 말이에요, И 지금. это означает, посмотрите на свои побуждения вашего сердца и на свои дела. 이 문제가 심각했기 때문에 Так как этот вопрос был очень важным, 하나님은 강조하고 있습니다. Бог повторяет. 여기 7절에 똑같은 말이 또 나옵니다. В 7 стихе есть такие же слова. 너희는 자기의 소위를 살펴볼지니라. Обратите сердце ваше на пути ваши. 산에 올라가서 나무 해가지고 어디다가 쓰는 거예요? Зайдите на гору и носите дерева. И на что используете эти дерева? 자기 집을 꾸미는 데 썼던 거예요. Они использовали на то, чтобы свой дом приукрасить. 그래서 하나님께서 명령하십니다. Поэтому Бог приказывает, 너희는 전을 건축하라. 성전을 건축하라. стройте храм. 그것이 하나님의 기쁨과 영광이 될 것이라고 И 말합니다. я буду благоволить к нему и прославлюсь, говорит Господь. 자, 그런데 이제 여기 본문에 9절부터 11절에 보면은 И с 9 по 11 стихи 많은 것을 너희가 바랬지만은 ожидайте многого, 하나님이 이것들 다 불어버렸다고 돼 있죠. а выходит мало. То есть Бог все это развеет. 왜 하나님이 불어버리셨을까요? Почему Бог так поступает? 그러니까 그들이 자신을 위해서 계획한 것들을 계속해서 이루어 나가는데 마침내 복이 되질 않는 거예요. Они делали все для того, чтобы для себя что-то получить. И старались, но это не было во благо им. 쉽게 얘기하면 Если попроще сказать, 일을 해서 돈을 많이 벌었는데 они работали усердно и заработали много денег. 남은 게 아무것도 없어요.
а ничего не осталось. 더 좋아지는 것이 아니라 더 나빠지는 거예요. То есть вместо того, чтобы успеха добиться, наоборот, стало еще хуже жизнь их. 이것이 무슨 연고냐, 무엇 때문에 이렇게 되는 거냐고 물었어요. И Бог спрашивает, за что? Почему это 내 так 집은 произошло? 황무하였으나 너희는 각각 자기의 집에 빨랐음이라 그랬죠. Мой дом, который запустение, тогда как вы бежите каждый своему дому. 이것이 우리 시대의 교회의 모습과 아주 비슷해요. И это очень похоже на наше время, что происходит в церкви в наше время. 잘못된 자기 만족. Неправильные свои удовольствия. 라오디게아 교회가 마지막 시대의 교회의 모습을 보여주고 있는데 Церковь Ладикийская, она показывает образ церкви, которая будет в последнее время. 나는 부자라 부요하여 부족한 것이 없다 그랬거든요. И церковь Ладикийская говорит, я богат, я ни в чем не нуждаюсь. 그 하나님 보실 때는요. А в глазах Бога 헐벗고 굶주린 상태, 매우 영적으로 가난한 상태거든요. ты нищ, ты наг, то есть духовно очень нищий. 우리 시대도 마찬가지입니다. То же самое в наше время. 각각의 지역 교회 속에서 В каждой церкви поместной 우리는 이만하면 됐다. мы довольствуемся и говорим, достаточно того, что у нас сейчас есть. 이런 마음들이 형제 자매들 속에 퍼져 있으면 И если такое мнение распространяется в сердцах братьев и сестер, 이것이 속은 거거든요. а это означает обман. 자기 만족이거든요. Это свое 자기의 удовлетворение, 기쁨이거든요. своя радость. 하나님의 기쁨과 하나님의 만족은 없는 거예요, 그게. А нет в этом Божьего удовольствия, того, чтобы Бог был доволен. 그래서 자기의 일을 하나님의 일보다 앞세우는 이런 거짓된 만족감에 빠질 수가 있다는 겁니다. И это означает, что мы можем так впасть в ложное удовлетворение, то есть довольствоваться только тем, что нам по душе. 그리고 이제 잘못된 불평도 있어요. И есть также ропот неправильный. 자, 2장 3절에 보시면 2 глава, 3 стих. 같이 읽어봅시다. Читаем вместе. 2 глава, 3 стих. Читаем. «Кто остался между вами, который видел этот дом в прежней его славе? И каким видите вы его теперь? Не есть ли он в глазах ваших как бы ничто?» 자, 이제 이것이 이 성전이 너희에게 어떻게 보이느냐? Как вы видите этот храм сейчас? 너희 눈에 보잘것 없이 보이지 않느냐? Не кажется ли в глазах ваших как бы ничто? 왜 이렇게 말씀하셨을까요? Почему Бог так говорит? 그 중에서 소수의 사람들은 포로로 잡혀가기 전에 솔로몬 성전의 영광을 봤단 말이죠. Потому что немногие люди из вернувшихся в пленение видели храм, отстроенный Соломоном. 그래서 건축을 시작했는데 И когда начали строительство храма нового, 무엇하고 비교하고 있는 거예요? с чем они стали сравнивать? 과거의 솔로몬 성전하고 비교를 하니까 참 보잘것이 없다. И сравнили с храмом, который отстроил раньше Соломон, и по сравнению этот храм ничто. 과거의 성전을 가지고 현재의 성전을 바라보고 있습니다. То есть, имея в виду храм, который отстроил Соломон, храм, который в прошлые дни был, сравнивать с сегодняшним храмом. 이것이 물질적이고 육신적인 관점으로 이 일을 바라보고 있는 겁니다. А это означает, что мы с материальной стороны рассматриваем это дело. 솔로몬 성전의 그 영광스러운 것과 비교하면 Если сравнивать с преславной, с величественным храмом, который отстроил Соломон, 그들이 짓고 있는 게 스룹바벨의 인도로 그들이 지금 건축하고 있는 이 성전은 초라하기 그지 없을 거예요, 틀림없이. конечно, на самом-то деле храм, который отстроили они под руководством Зарававеля, он был очень неприглядный. 그들은 겉으로 드러난 것만 바라보고 있는 겁니다. То есть они видели только то, что внешне видимо. 그 안에 하나님의 영광이 임재한다는 사실을 보지 못하고 있는 거예요. То есть они не предвидели от того, что в этом храме есть присутствие славы Божьей. 신앙생활을 하면서도 И ведя жизнь в вере, 앞을 내다보고 살아야 되는데 앞을 мы 내다보고 살아야 должны 되는. жить, глядя вперед. 그런데 뒤를 돌아다보고 있어요. А мы все оборачиваемся назад. 뒤 돌아보면은 올바로 반성하고 성찰하면 좋은데 И если мы, оглядываясь назад,
правильные выводы делали бы, хорошо было бы. 그런데 불평과 원망을 하는 경우가 뒤따라올 수 있거든요. Но от того, что мы оглядываемся назад, могут быть наши недовольства, ропоты. 지금 유다 백성들이 이런 실수를 하고 있는 겁니다. И народ израильский в данный момент совершает такую же ошибку. 그 다음에 세 번째로요. И в-третьих, 2장 15절에서 19절을 보면은 이런 내용이 나와 있습니다. 2 глава с 15 по 19 стихи говорится. 자, 그 내용을 그 17절에 보면은 В 17 стихе, 한번 읽어봅시다. давайте 17 стих мы прочитаем. Читаем. «Поражал я вас ржавчиной и блеклостью хлеба, и градом все труды рук ваших, но вы не обращались ко мне, говорит Господь». 성전 건축을 다시 시작했는데 Вновь начали строительство храма. 그런데 왜 그들에게 재앙이 왔을까요? Так почему же тогда наказание пришло? 너희가 내게로 돌이키지 아니하였노라. Но вы не обращались ко мне. 그들은 어떤 물질적인 축복을 기대하고 있었는지도 몰라요. Возможно, они ожидали какого-то материального благословения. 성전 건축이 쉬운 일은 아니었을 거예요. Конечно, строительство храма было нелегким трудом. 그리고 우리가 이렇게 주님의 일을 열심히 하는데 И мы так трудимся ради Господа Бога. 주님이 우리를 채워주셔야 된다고 생각했던 거죠. Они считали, значит, Бог должен восполнить нам всем необходимым. 근데 오히려 어려움이 생겼어요. Но вместо этого появились трудности. 돌이키지 않은 죄가 있었던 겁니다, 그들이. То есть у них были грехи, которых они не раскаялись. 죄를 자백하고 버리지 않기 때문에 Так как они не исповедовали в своих грехах и не отсекли эти грехи, 그리고 이제 네 번째로 и в-четвертых, 21절, 22절 읽어보죠. 2장. 21 по 22 стихи давайте прочитаем. 2 глава, 21-22 стихи. Читаем. «Скажи Зарававелю, правителю Иудеи, потрясу я небо и землю, и не спровергну престолы царств, и истреблю силу царств языческих, и опрокину колесницы и сидящих на них, и не зринуты будут кони и всадники их, один мечом другого». 그들은 두려움에 사로잡혔습니다. То есть они находились в страхе. 자신들을 둘러싸고 있는 그 민족들의 군대가 너무 강하게 느껴지는 거거든요. Для них казалось такими могущественными, сильными войска государств, которые окружали их. 그래서 두려움 가운데 있으니까 하나님이 함께 하신다는 사실을 잊어버린 거예요. Так как они пребывали в страхе, поэтому они забыли о том, что Бог с ними. 이것이 Бог есть. 불신앙의 모습입니다. А это облик неверующих. 그래서 людей, 이와 неверных. 같은 상황 속에서 하나님께서 너희는 너희의 소위를 살펴보라고 촉구하고 있는 겁니다. И вот в таких ситуациях Бог и говорит им, чтобы обратите сердце ваше на пути ваши. 하나님이 보실 때 성전 건축이 중단되었다는 게 무슨 뜻일까요? В глазах Бога то, что остановлено строение храма, что означало? 이스라엘 즉 유다는 주변의 다른 나라들과 근본적으로 달라요. Иудея, она была в общей сущности другой, чем страны, которые окружали ее. 유다 백성들은 성전을 중심으로 살아갔잖아요. Народ израильский жил, основываясь, имея в сердце своем храм. 이것이 무엇을 뜻할까요? А что это значит? 그들은 직접 하나님의 통치, 다스림을 받고 있었다는 얘기예요. И это означало, что они были под руководством, под управлением Бога. 이것이 근본적으로 유다가 다른 나라들과 다른 점이거든요. В этом было основное отличие Иудеи от других стран. 그런데 하나님이 다스리는 성전이 건축이 안 되면 하나님이 다스리는 그 나라가 든든하게 세워지질 못하는 거예요. Но если не будет отстроен храм, Дом Божий, то тогда страна, которой управляет Бог, не может быть крепкой, сильной. 구속의 역사를 한번 생각해 봅시다. Давайте вспомним историю спасения. 한때는 광야에서 성막이 있었고 В одно время в пустыне была скиния, 그 다음에 솔로몬의 성전이 있었어요. и затем был отстроен Соломоном храм. 그리고
바벨론 포로에서 돌아와서 이들이 짓고 있는 수룹바벨 성전이 있었단 말이에요. А после возвращения из Вавилонского пленения был храм, который строили они под руководством Зарававеля. 이 성전이 로마의 침략에 의해서 AD 70년에 다 무너지는 거거든요. 서쪽 벽을 남겨두고. В 70 году после Рождества Христова римские воины разрушили этот храм до основания и оставили только на востоке одну стену. 왜 кусочек. 하나님께서 이 성전을 무너뜨렸을까요? Почему Бог разрушил этот храм? 성전된 예수 그리스도께서 이제는 오신 거예요. Потому что пришел Иисус Христос, который есть храм. 성막과 성전은 예수 그리스도의 그림자였던 거거든요. А скиния и храм это было прообразом Иисуса Христа. 성막은 초림하실 예수 그리스도. Скиния это Иисус Христос, который первый раз в невзрачном виде придет на эту землю. 성전은 재림하실 예수 그리스도의 그림자였던 거예요. А храм был образом Иисуса Христа, который во второй раз в славе явится. 이것은 그림자입니다. 그림자. И это все было прообразом тени 구약 будущего. 성경에 약속된 대로 이제는 예수 그리스도께서 오신 거예요. По обещанным в ветхозаветных книгах Иисус Христос пришел. 그러면 이스라엘은 예수 그리스도 중심의 신앙생활이거든요. И теперь для Израиля вероисповедание должно основываться на Иисусе Христе. 그런데 그들은 성전에서 하나님께 예배드리는 습관에 빠져 있는 거예요. Но они были приучены к тому, чтобы в храме служить Богу. 우리는 광야 시대부터 Мы, начиная со времен в жизни пустыни, 성막 중심으로 살았다는 거예요. мы жили, полагаясь на скинию. 왕들이 다스릴 때 우리는 성전 중심으로 살았다. 성전 예배했다는 말이죠. Во время правления царей мы служили, поклонялись Богу в храме. 하나님의 성전된 예수 그리스도가 실제로 몸을 입고 이 땅에 왔는데 Храм Божий, Иисус Христос в теле человеческом пришел на эту землю. 유대 백성들은 뭐 하고 있는 거예요? А народ израильский, что он делал? 요즘 말로 헛발질이라고 하는데 잘못된 예배를 하고 있는 거예요. Если на наше время перевести, то они несли неправильное служение. 예수 그리스도가 오시면 Когда Иисус Христос явится, 성전 건물인 이 성전의 신앙은 아무 의미가 없는 거예요. то служение, поклонение Богу в храме не имеет никакого смысла. 그 성전 예배는 폐해지는 거거든요. И потому что поклонение в храме, все это должно исчезнуть, отойти. 참 형상인 예수 그리스도 중심이 되어야 되는데 И мы должны уже сосредотачиваться на Иисусе Христе, который есть сам 유다 образ. 백성들은 어디로 가요? Но народ иудейский, куда он идет? 예수께로 가는 것이 아니라 성전으로만 가는 거예요. Они идут не к Иисусу Христу, а опять в храм. 그래서 하나님께서 그 성전 무너뜨린 거예요. Из-за этого-то Бог разрушил этот храм. 자, 그래서 성전이 만약에 지금 이들이 짓고 있는 스룹바벨 성전이 없다면 Если бы не было бы этого храма, который строил Зарававель, 이 성전은 계속해서 무슨 얘기를 하고 있는 거예요? то этот храм о чем говорит? 참된 성전인 예수 그리스도가 오실 거라는 것을 계속 이 건물을 통해서 보여주고 있는데 Через это здание постоянно говорится, напоминается о том, что настоящий образ Иисус Христос, Он придет. 그들이 성전 건축을 완성하지 않으면 어떻게 되겠어요? А если они не завершат строительство храма, то что будет? 구속의 통로로서의 그들의 역할을 못하는 거예요. То они не смогут выполнить свои обязанности как путь к спасению. 그리고 성전 재건에서 관심을 16년 동안 잃어버렸어요. И также о строительстве храма они на 16 лет забыли напрочь. 그리고 자기가 편안하고 안전하게 살고 있다고 생각하는 겁니다. И они считали, что мы в безопасности и спокойно живем. 이것이 인간 중심의 생활입니다. 인간 중심. А это как раз и было жизнью, сосредоточенной на человеке. 세속적인 세상적인 생각에 불과한 거예요. То есть это подобно мирским помыслам. 이 문제가 당시에도 심각했어요. И в то время вот такая проблема была очень сильна. 우리 시대의 문제는 뭐예요? А в наше время какая проблема? 예수님이 부활 승천하신 이후에 После того, как Иисус Христос воскрес и вознесся, 오순절에 성령이 오셨습니다. на день 50-й Дух Святой сошел на эту 그럼 землю. 우리 시대의 성전은 뭐예요? И в наше время что же является храмом? 너희가 하나님의 성전인 것과
하나님의 성령이 너희 안에 거하시는 것을 알지 못하느냐? Разве вы не знаете, что вы храм Бога живого, и Дух Божий живет в вас? 지금 예루살렘에 있는 건물 자체가 중요한 게 아니에요. Важность составляет не то здание, которое находится сейчас в 거기에 Иерусалиме. 무엇이 세워질지라도 Что бы там ни было поставлено, 우리 시대의 성전은 교회입니다. в наше время храм – это церковь. 그래서 신앙생활은 교회 중심이 되는 게 맞아요. И правильно, если вероисповедание наше основывается на 그런데 이 церкви. 교회가 완성된 상태가 아니잖아요. Но ведь не завершено строение этого храма. 우리가 복음을 증거함으로 말미암아서 한 사람 구원받아 갈 때 Когда мы будем благовествовать, и через это один за другим будут получать спасение, 이것이 교회의 완성을 향해서 달려가는 것인데 это и есть путь к тому, чтобы завершилось строение храма. 교회가 이 문제에 대해서 관심을 잃어버리고 차가워졌다 그 말이에요. А церковь забыла об этом и охладела. 이것이 현대 교회의 가장 큰 문제이고 Это является самой большой проблемой современной церкви. 우리의 문제이기도 합니다. И также является нашей проблемой. 그래서 이 성경을 통해서 말씀을 살펴보는 가운데 우리의 마음이 주님의 복음을 위해서 주님의 몸된 교회를 위해서 조금 더 뜨거워졌으면 좋겠어요. И поэтому, рассматривая вопросы строительства храма, хотелось бы, чтобы наши сердца зажглись, стали более горячими. 그러면은 이 백성들이 마땅히 해야 될 일이 도대체 뭘까요? Тогда что же должны были делать люди, народ Божий? 그들은 잘못된 만족감을 가지고 있었잖아요. Они довольствовались неправильно. 그것은 이기적인 마음이었거든요. Это было эгоистичным мыслью. 자기만을 위한 거였어요. Только для себя это было. 여기서 돌아서야 됩니다. И надо было отвернуться от этого. 어느 쪽으로 돌아섭니까? В какую сторону повернуться? 성전을 건축하는 쪽으로 돌아가야 되는 Должны 거예요. были повернуться в сторону строения храма. 그래서 이때 당시에도 너희는 전을 건축하라고 주님이 말씀하신 И 겁니다. поэтому и в то время Господь Бог говорит, стройте храм. 그렇게 전을 건축해 갈 때 하나님이 너희와 함께 하겠다고 약속을 해준 거예요. И Бог обещает, что если вы будете вот так строить храм, я буду вместе с вами. 1장 13절 보시면 13 стих 1 главы, 13 стих 1 главы, читаем. Тогда Агей, вестник Господень, посланный от Господа, сказал народу, «Я с вами, говорит Господь». 자, 그래서 그들이 하나님 말씀에 순종하고 성전을 건축할 때 하나님이 함께 하시겠다고 약속하셨습니다. Когда они, послушавшись Слову Божьему, стали строить храм, Бог говорит, «Я буду с вами». 자, 하나님이 함께 하신다 그 말이 무슨 말이겠어요? А что означает «Бог с вами»? 그걸로 다 끝난 거예요. Этим все закончено. 아무도 이길 수 없습니다. Никто не может одолеть. 그래서 여러분 성경에 그 여호와 하나님의 이름을 어떻게 기록을 했습니까? И в нашей Библии, как имя Божье написано? 여호와 Нет, 뭐라고 돼 просто 있죠? Господь. 아니요. 여호와 사바오프. Саваоф. 이렇게 돼 Есть 있죠. такое. Да. 성경에 하나님의 이름을 여호와 하고 나서 그 다음에 또 사바오프 이렇게 부른 이유가 뭐예요? Почему сказано, что Бог не просто Господь написано, а Господь Саваоф? 하나님의 이름에 이런 표현을 하는 것은 하나님의 어떠하심을 드러내는 거거든요. Потому что каждое имя, добавленное слову Господь, это означает характер Божий в данный момент. 만군의 모든 군의 만군의 여호와다 그 말이에요. 가장 강력한 여호와다는 얘기예요. Это означает всемогущий Бог. 그러니까 하나님이 함께 하시니까 И так как Бог вместе, 아무도 이길 수가 없게 되는 거예요. поэтому никто не может победить, 그래서 одолеть. 성경에서 하나님이 함께 하신다. И в Библии, когда говорится «Бог с нами», 하나님의 능력이 너희와 함께 한다는 얘기예요. это означает «Сила Божия с нами». 하나님의 능력이 너희를 통해서 이 세상에 나타날 것이다 그 말이거든요. Иными словами, это означает, что через вас проявится сила Божья. 그래서 성전을 건축하라고 이렇게 말한 거예요. Поэтому и сказано «Стройте храм». 즉 하나님은 학계를 통해서 때가 이르렀다고 말합니다. Бог через Агея говорит о том, что время уже настало. 유다 백성들은 때가 아직 이르지 아니했다. А народ израильский говорит, еще не пришло время.
그들은 하나님 보지 않고요. 하나님 말씀 생각하지 않고요. Они не смотрят на Бога, не вспоминают о слова Божьи, 현재 처해 있는 눈에 보이는 상황만 딱 보고 있는 거예요. а видят только ситуацию, которая в данный момент сложилась. у них. 그러니까 자기 집에는 빨라요. Поэтому для строения своего дома они 그런데 быстрее, 하나님의 성전에는 빠르지 않아요. а для строения храма Божьего они не такие быстрые. 하나님은 유다 백성들이 가장 볼 수 없을 만한 상황 속에서 그들과 함께 계셨던 겁니다. А Бог в самых трудных ситуациях, в неприглядном виде, когда находился народ израильский, Он был вместе с ними. 유대인들은 자기를 위해서 판벽한 아름답게 꾸민 집을 가지고 있었죠. Иудеи для себя имели разукрашенные дома. 오늘날 우리도 마찬가지예요. И на сегодняшний день и мы то же самое. 하나님의 뜻보다 나의 원, 내 뜻이 앞서요. Не воля Божия на первом месте, а мое желание. 거의 대부분의 그리스도인들이 이와 같은 죄를 가지고 있어요. Большинство христиан вот такие грехи имеют. 하나님의 뜻보다는 Чем волю Божию 내 뜻을 앞세우는, ставят на первое место свои желания. 하나님을 통해서 내 욕심을 채우려는, И через Бога хотят восполнить свою алчность, свои желания. 이런 상태가 되면 영적인 일에 관심이 없어져요. 무관심하게 되는 거예요. И если человек дойдет до 영적인 일에 такого 무관심. состояния, то тогда он уже безразличен к делам духовным. 복음을 전해서 한 사람이 구원받았다고 해도 아무런 감동도 없어요. И если через благовествование кто-то получил спасение, никакой реакции на это нет. 누가 누구에게 복음을 전한다고 해도요. И если кто-то кому-то благовествует, 그건 그 사람의 일이에요. тогда для этого человека уже это не мое, это его дело. 내 일이 아니에요. Меня это не касается. 교회의 일이라고 생각을 안 해요. То есть не считает, что это церковное дело. 이것이 자기 만족과 자기 안일에 빠져 있는 상태거든요. И такое состояние и является состоянием, когда ты довольствуешься своими желаниями, своей алчностью. 하나님의 일에 관심이 없는데 Нет интереса к делам Божьим. 무엇에 관심이 있겠습니까? Тогда к чему будет интерес? 이거 차가운 거거든요, 이게. А это и означает, что холоден. 무관심하니까 아무것도 하지 않는 거예요. Так как ты безразличен ко всему, то ничего и не делаешь. 성경에 느헤미야 성경에 보면은 Книги пророка Неемии 바벨론의 포로로 잡혀가 있는데 находятся они в плену вавилонском. 느헤미야의 관심은 어디가 있어요? А Неемия чем интересуется? Что его 느헤미야 성경 волнует? 1장에 보면은 В первой главе книги пророка Неемии, 그는 바벨론의 포로로 잡혀가 있을지라도 хотя он и находился в плену Вавилона, 최악의 상황 속에서도 находясь в непростой ситуации, 예루살렘과 성전에 관심이 있어요. 예루살렘이 어떻게 되었는지. он беспокоился, что происходит в Иерусалиме, 이것이 что 진짜 происходит с храмом. 진정한 하나님 백성의 모습이거든요. Это и есть облик настоящего Божьего народа. 그래서 학계는 하나님보다 자신을 먼저 생각하면은 실패한다고 경고하고 있는 겁니다. И поэтому Агей предупреждает, что если мы, забывая о Боге, будем больше думать о себе, на первое место ставить себя, то потерпим поражение. 학계 때도 그랬고 Это было во времена Агея. 지금 우리가 사는 이 시대도 마찬가지예요. И в наше время, в котором мы сейчас живем, то же самое. 자신을 먼저 생각하면 그 사람은 실패한 삶을 살게 되는 거예요. Если думать прежде о себе, то тогда такой человек будет жить жизнью, которая не приведет к победе. 1장 6절 보시면 1 глава, 6 стих. Читаем 6 стих. «Вы сеете много, а собираете мало. Едите, но не всытость. Пьете, но не напиваетесь. Одеваетесь, а не согреваетесь. Зарабатывающий плату зарабатывает для дырявого кошелька». 죽도록 일하는데 만족이 없네요. Работает до смерти уставший, а нет удовлетворения. 평안함이 없네요. Нет мира, покоя. 기쁨도 없네요. Нет радости. 왜 이렇게 되죠? Почему такое происходит? 자기의 일을 하나님의 일보다 앞세웠기 때문이에요. Потому что свои дела поставил на первое место, а не Божьи. 10절, 11절 읽어봅시다. А теперь 10-11 стихи прочитаем. 10-11. «Посему-то небо заключилось и не дает вам росы, и земля не дает своих произведений. И я призвал засуху на землю, на горы, на хлеб, на виноградный сок, на елей и на все, что производит земля, и на человека, и на скот, и на всякий ручной труд». 자, 무슨 일을 해도 열심히 해도 이렇게 되는 거예요. 결과적으로.
результат будет вот таким. Что бы ты ни делал, что бы ты ни старался делать. 그래서 우리 그리스도인들이 가장 먼저 무엇이 가장 첫 번째인가를 분명하게 정하고 살아야 И 됩니다. поэтому христианин должен четко знать, что на первом месте должно быть, что является самым важным. 우리가 주장해야 될 아주 중요한 약속이 한 가지가 있어요. Есть одно обещание, которое мы должны всегда утверждать. 우리가 잘 아는 말씀이에요. Эти слова, которые известны нам очень хорошо. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Ищите же прежде царство его и правду его, 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. и все остальное приложится вам. 자, 그러니까 먼저입니다. 먼저. Поэтому прежде, 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. прежде, ищите же прежде царство его и правду его. 하나님의 백성된 자는 Ставший народом Божьим, 언제나 하나님 우선주의입니다. 하나님이 먼저입니다. всегда для него на первом месте Бог. 이렇게 삶의 질서를 바꾸지 않으면 Если мы не поставим вот так прерогативы, 헛된 일에 바쁠 뿐이에요. то тогда мы будем только лишь усердно трудиться в других вот суетных делах. 그래서 먼저입니다. 먼저. Поэтому прежде, 그래서 하나님과 하나님의 일이 하나님의 뜻이 가장 중요하고 첫 번째 자리에다가 둬야 되는 겁니다. то есть мы на первое место должны поставить дела Божьи, считая, что это самое важное, Бог и Его дело. 이 사실에 철저해야 되는 거예요. И в этом мы должны быть четкими. 모든 일에 이와 같이 돼야 됩니다. И во всех делах мы должны вот так поступать. 아침에 눈 뜨면 뭐 해야 돼요? 제일 먼저? Как только мы утром открыли глаза, что в первую очередь должны сделать? 아, 우리 목사님 하나만한 얘기 또 한다. Ах, пастор, опять говорил, еще говорит. 제일 먼저 일어나면 뭐 해야 돼요? Как только вы проснулись, что вы должны 여러분 делать? 어떻게 하세요? Вы что делаете? 우리 청년들 Молодежь, что вы 뭐예요, делаете? 제일 Как 먼저? только проснулись, в первую 아침에 очередь. 눈 뜨면 이거라 한다. Я открыл глаза и сразу же за игры взялся. Так? 그 바꾸세요. Поменяйте. 그거 바꾸세요. Поменяйте. 아침에 눈 뜨자마자 이거라 합니까? Как только проснулись, открыли глаза, играете, 그거 돌이키셔야 됩니다. 하나님 앞에서 пред Богом вы должны это изменить. 도대체 어떤 인생을 살려고 Какую жизнь вы хотите прожить? 일어나자마자 그 게임기부터 붙들어요. Что вы, проснувшись, не успели проснуться, сразу же начинаете приставку игровую искать или телефон свой, чтобы играть. 어른들도 마찬가지예요. То же самое и взрослые. 어른들도 하나도 안 다릅니다. И взрослые ничем не отличаются. 왜 아무도 안 말려요? 애들 그러는 거. Почему, видя, что ваши дети так поступают, вы их не останавливаете? 여러분은 어떻게 하세요? А вы как поступаете? 같이 합니까? Вы тоже вместе играете? 하지 말라는 게 아니고요. Я не говорю, не запрещаю вам. 예, 안 할 수 있으면 안 하는 게 가장 좋아요. Конечно, лучше всего, если можно, не делайте этого. 해야 하더라도 Но если вы даже играете, 그리스도인으로서 마땅히 할 일을 한 다음에 после того, как все достойно христианина вы сделали, 무엇이 먼저입니까? 무엇이 на 먼저? первом месте что? 교회 학교가 아이들에게 책임 있는 게 아니에요. Не воскресная школа несет ответственность за ваших 교회 детей. 학교 책임은 1% 정도밖에 안 돼요. Ответственность воскресной школы состоит только составляет 나머지 только 1%. 99%는요. Остальные 99% 부모의 문제예요. 그 가정의 문제라고요. вопрос, проблема родителей, семьи этой. 자, 그래서 Поэтому 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. ищите же прежде царство его и правду его. 그래서 이것을 철저하게 해야 되는 거예요. 철저하게. В этом вы должны быть четкими. точными. 여기서부터 시작이 되는 겁니다. И отсюда начало. 그리스도인이 여기서 하루를 시작하지 않으면 Если христианин не начинает с этого день, 그 하루 하나님 앞에서 아무런 값어치도 없는 거예요. то тогда этот ваш день не будет никакой ценности иметь перед Богом. 그래서 먼저 눈 뜨면 무릎 먼저 꿇으세요. 무릎 먼저 И 하나님 поэтому, 앞에서. как только вы открываете глаза,
прежде всего преклоните колени пред Богом. 그래서 이스라엘 사람들도 지금 유다 백성들도 마찬가지인 거예요. То же самое и народ израильский, иудеи. 눈 뜨면 뭐 해야 되겠어요? Как только открыли глаза, что они были делать? 하나님의 Должны 성전 были 건축이 делать. 어떻게 됐는가 이렇게 해야 되는데 Они должны были посмотреть, что же там со строительством храма делается. 16년 동안 아무런 관심을 안 가지고 있잖아요. Они 16 лет забыли и никакого интереса к этому не проявляли. 성전 건축하니까 육신적으로 편하다 이렇게 했을지도 몰라요. Возможно, они, так как остановилось строение храма, и поэтому нам физически легко стало. 자, 그다음에 두 번째로요. 그들이 잘못된 불평을 하고 있었잖아요. И, во-вторых, они же имели неправильный ропот. 2장 4절입니다. 2 глава, 4 стих. 4 стих читаем. «Но ободрись ныне, Зарававель, говорит Господь, ободрись, Иисус, сын Иосидеков, великий Иерей, ободрись весь народ земли, говорит Господь, и производите работы, ибо я с вами, говорит Господь Саваоф». 옛날 성전에 비해서 초라한 모습이었을지 몰라도 Возможно, храм по сравнению с тем, который был отстроен Соломоном, он невзрачный, ничто. 이것은 하나님의 성전이거든요. Но, тем не менее, это храм Божий. 그러니까 스스로 굳세게 마음을 굳게 하고 일하라고 이렇게 얘기한 И 겁니다. поэтому ободритесь и работайте, 내가 действуйте. 너희와 함께 하노라라고 말씀하셨잖아요. Я с вами, говорит Господь. 과거의 성전의 영광스러움에 사로잡혀 가지고 백성들이 불평했던 거거든요. Народ израильский, он был в плену величия храма, который был раньше, и поэтому он роптал. 이유는 딱 한 가지입니다. А причина только в одном. 앞을 보지 않고 뒤를 돌아다 본 거예요. Они не смотрели вперед, а оборачивались назад. 이건 항상 문제를 일으킵니다. А это всегда приносит проблемы. 빌립보서 3장 Откроем Филиппийцам 3 главу. (241 страница). 빌립보서 3장 13절에서 С 16절입니다. 13 по 16 стихи, 242 страница. Филиппийцам 3 глава, с 13 по 16 стихи, 242 страница. Читаем. «Говорю так не потому, что...» Ой, простите, с 13. «Братья, я не почитаю себя достигшим, а только забываю заднее и, простираясь вперед, стремлюсь к цели, к почести вышнего звания Божьего во Христе Иисусе. Итак, кто из нас совершен, так должен мыслить. Если же вы о чем иначе мыслите, то и это Бог вам откроет. Впрочем, до чего мы достигли, так и должны мыслить, и по тому правилу жить». 그래서 여기 보면은 사도 몇 절부터 읽었어요? 13절. 네, 13절부터. 사도 바울이 많은 일을 했지만 Мы видим, что апостол Павел сделал очень многое. 자, 뒤에 내가 한 일들은 다 잊어버리고 Но он говорит, я не почитаю себя достигшим, забывая все заднее, то есть 앞에 то, что 있는 было. 것을 잡으려고 표대를 향해서 나아간다 그랬어요. И простираясь вперед, стремлюсь к цели. 그래서 누구든지 온전히 이룬 자들은 이렇게 생각할지니 Итак, кто из вас совершен, так должен мыслить. 지금 아무리 온전하게 삶을 살아가고 있을지라도 Если даже мы сейчас благочестивый образ жизни ведем, 우리가 주 안에서 무엇을 과거에 했던지 간에 что бы мы ни делали в прошлом, Господи, 이건 잊어버려요. вы должны забыть об этом. 내가 과거에 주님 뜻대로 살아간 거 그거 붙잡고 있지 마세요. Не держитесь за то, что я в прошлом по воле Божией делал все. 왜 그런 거 붙잡고 있는 줄 아세요? Вы знаете, почему вы за это держитесь? 지금 주님 앞에서 내놓을 만한 것이 아무것도 없으니까 Потому что на данный момент нет ничего, чтобы вы сделали, что могли бы представить Богу. 옛날 거를 붙잡고 있는 거예요. Поэтому мы держимся за то, что было в прошлом. 그래서 옛날이 어떻다고 얘기하는 사람들 있잖아요. 신앙생활 하는데. В жизни вере некоторые есть такие, которые, ведя жизнь в вере, хвалятся тем, что они раньше что-то делали. 지금은 아무것도 안 하고 있다 그 말이에요, 사실은. На самом-то деле это означает, что сейчас они ничего не делают. 그거 어리석은 겁니다. 어리석은 И 거. это очень неразумно. 전도서 7장 10절 한번 봐보세요. Откройте Екклесиаст, 전도서 7장 10절에 7 보면 глава, 10 стих.
670 страница. 예, 같이 한번 읽어보겠습니다. Екклесиаст, 7 глава, 10 стих, 670 страница. Читаем. «Не говори, отчего это прежние дни были лучше нынешних, потому что не от мудрости ты спрашиваешь об этом». 자, 옛날이 오늘보다 낫다. Прошлое времена были лучше, чем сейчас. 그렇게 하지 말라 그랬어요. Здесь сказано, не поступайте так. 그것은 어리석은 거예요. Это неразумно. 그래서 이스라엘 백성도 마찬가지예요. То же самое и израильтяне. 성전 건축하면서 무슨 생각하고 있는 거예요? Строя храм Божий, что они думали? О 옛날 чем 성전이 думали? 훨씬 더 영광스러웠는데 Они думали, да, прежний храм был намного прекраснее. 현재의 성전을 건축을 해야지 무슨 옛날 건축이 더 옛날 성전이 더 아름다웠다고 해봤자 무슨 소용이 있냐 그 말이에요. Надо же заниматься строительством настоящего храма, а не думать о том, что было раньше с храмом с этим. 하나님의 시간은 언제나 현재입니다. 현재. Потому что время Божие всегда 우리는 현재를 сейчас, 살아가요. настоящее. Мы живем настоящим временем. 미래를 바라보면서 현재를 살아가는 사람이기 때문에 Мы те, которые, заглядывая в будущее, живем настоящим. 지금 현재 하나님이 주실 영광을 바라보고 현재 성전 건축에 참여하는 게 필요했던 И 겁니다. поэтому необходимо было, предвидя славу Божию, действовать на сегодняшний день, строить храм. 그래서 뒤돌아보는 사람이 불평하는 거예요. И те, кто оглядывается назад, они и ропщут. 뒤돌아보는 것에 대한 가장 강력한 경고가 하나 있죠. Есть одно предостережение о том, чтобы не оглядывались назад. 누가복음에 보면은 В Благовестии от Луки 아주 짧은 한 절이 있어요. есть очень короткие стихи. 롯의 처를 생각하라. Вспоминайте жену Лотову. 롯의 처를 생각하라. Вспоминайте жену Лотову. 왜 생각하라 그랬어요? Почему надо вспоминать о ней? 롯의 처는 뒤를 돌아다 본 거로 소금 기둥이 되었더라. Сказано, жена Лотова обернулась назад и превратилась в соляной столб. 소금이어야만 돼요. Надо быть солью. 그리스도인은 이 세상의 소금과 빛이거든요. Потому что христиане в этом мире соль земли и свет миру. 뒤 돌아보면은요. А если мы оглянемся назад, 소금 기둥이에요. становимся соляным столпом. 아무짝에도 쓸모 없어요. Ни на что не годное. 그래서 롯의 처를 생각하라. 매우 강력한 И 얘기거든요. поэтому очень жестко нам говорится, предостережение для нас говорится, вспоминайте жену Лотову. 왜 앞을 내다보고 굳세게 일하라고 했을까요? Почему же сказано, глядя вперед, чтобы мы твердо стояли и действовали? 하나님이 이 세상을 완전히 진동시킬 거라고 얘기하고 있는 겁니다. Сказано, что Господь Бог этот мир потрясет. 우리가 살아가고 있는 이 세상은요. Этот мир, в котором мы сейчас живем, 하나님의 심판으로 장차 망할 성입니다. это мир, который через суд Божий падет. 장차 망할 성이에요. Мир, который в будущем падет. 그래서 우리 철로 역정에도 보면은요. 이 세상을 장차 망할 성이라고 이렇게 표현돼 И 있어요. поэтому, когда мы читаем книгу «Путешествие пилигрима», и там тоже написано, что город, который разрушится. 이 세상을 전부 흔들어 버릴 건데 Бог потрясет этот мир весь. 그때 딱 한 나라만 남는 거예요. 한 И 나라. тогда останется только одна страна. 하나님의 나라만 남습니다. Останется только Царство Божие. 자, 그래서 굳세게 하고 요동하지 말라고 얘기하는 И 거예요. поэтому мы должны быть тверды и не колеблющимися. 히브리서 12장입니다. К евреям 12 главу, 히브리서 12장 26절에서 29절입니다. 26 по 29 стихи 12 главы послания к евреям. 273 страница. 26절에서 29절. 26 по 29 стихи, 273 страница. Читаем. «Которого глаз тогда поколебал землю, и который ныне дал такое обещание. Еще раз поколеблю не только землю, но и небо». Слова «еще раз» означают изменение колеблемого, как сотворенного, чтобы прибыло непоколебимое. Итак, мы, приемля Царство непоколебимое, будем хранить благодать, которую будем служить благоугодно Богу с благоговением и страхом.
Потому что Бог наш есть огонь поедающий. 하나님이 땅뿐만 아니라 하늘도 진동시키겠다, 흔들어 버리겠다 그 말이죠. Бог говорит, что поколеблю не только землю, но и небо. 즉 심판하시겠다 그 말입니다. То есть буду судить. 그런데 우리가 받은 나라는 Но царство, которое мы получили, 진동하지 못할 나라를 받았다. мы получили царство непоколебимое. 영원한 하나님의 나라. Вечное царство Божие. 영원한 나라를 우리는 받았기 때문에 Так как мы получили вечное царство, 경건함과 두려움으로 하나님을 기쁘게 섬기라 그랬죠. и поэтому будем служить благоугодно Богу с благоговением и страхом. 왜 하나님께서 이 유다 백성들에게 굳세게 일하라고 했을까요? Почему Бог говорит народу израильскому, чтобы они трудились, твердо стоя? 과거 성전은 물질적으로 훨씬 영광스러웠지만 Конечно, прежний храм, он был внешне очень прекрасен, 지금 나중에 최종적인 성전은 어떻게 될 거예요? но настоящий храм, что с ним будет? в 모든 будущем? 그림자였던 것들이 실질적으로 이루어질 거다 그 말이에요. Сказано же, что все, что было прообразом, исчезнет, а настоящее 그래서 придет. 가장 영광스럽게 될 거다는 И 얘기입니다. все это будет во славу. 자, 2장 6절부터 7절입니다. И теперь 본문 прочитаем 학개서 2장. книга Агея, пророка Агея, 2 глава, 6 6절에서 7절. по 7 стихи, 6 по 7 стихи читаем. «Ибо так говорит Господь Саваоф, еще раз, и это будет скоро, я потрясу небо и землю, море и сушу, и потрясу все народы, и придет желаемый всеми народами, и наполнит дом сей славою, говорит Господь Саваоф». 자, 그들이 성전을 건축하고 있는데 Они строят храм Божий. 자, 이것은 훗날 예수 그리스도 만국의 보배가 되실 예수 그리스도가 오실 것을 지금 보여준 거거든요. 이를 Тем 통해서. самым Господь Бог показал, что придет желаемый всеми народами. 그래서 거기 7절에 있는 것처럼 И как в 7 стихе сказано, 만국의 보배가 이르리니 и придет желаемый всеми народами. 만국의 보배가 뭐예요? А кто это? 지금 너희가 물질적인 이 성전을 짓고 있지만 Хотя вы сейчас строите храм, который материальный, 하늘로부터 참된 성전이 올 것인데 но с неба придет настоящий храм. 육체를 입고 하나님이 오실 건데 Бог во плоти придет на эту землю. 예수 그리스도를 얘기하는 То 거예요. есть говорится об Иисусе Христе, желаемом. 그러면은 하나님의 영광이 이전에 가득 찰 것이다. И тогда этот храм наполнится славою. 너희가 지금 성전을 짓는 것은 그것의 그림자인 것이다라고 얘기를 하고 있는 То 거예요. есть тем самым говорится о том, то, что вы строите этот храм, это есть прообраз. 이 모든 것을 다 이룰 거라고 얘기한 И 겁니다. все это сбудется. 그래서 불평하지 말라고 얘기하는 거예요. И поэтому не ропщите. 지금 현재의 모습이 초라할지라도 Если даже храм, который вы сейчас строите, он неприглядный, 그것은 불평해야 될 상황은 아니다는 거죠. но это не является тем, на что вы должны 그러면 негодовать. 이제 그 성전을 건축하면 사람들은 물질적으로 축복을 받을 거라고 생각을 했어요. Народ израильский думал, что если они отстроят этот храм, то будет им благословение материальное. 2장 1절에 보면 7월 달에 시작을 했는데 И во 2 главе 1 стихе сказано, в 7 месяц, 21 день месяца было, они начали строить 근데 храм. 10절에 보면은 2달이 지났는데도 А в 10 стихе сказано, прошло 2 месяца, 이 일은 어렵기만 하고 축복은 없었던 거예요. но трудиться для того, чтобы отстроить храм, это только трудности, тяжести, а никакого благословения 하나님이 Божьего. 왜 이 백성에게 축복을 하지 않으셨는지를 설명하고 있습니다. И объясняется, почему Бог не посылает благословение на этот народ. 2장 14절 보시면 14 стих 2 главы читаем. «Тогда отвечал Агей и сказал, таков этот народ, таково это племя предо мною, говорит Господь, и таковы все дела рук их, и что они приносят там, все нечисто». 그들은 깨끗하게 되지 않았고 Они не были чистыми, 죄를 고백하지 않은 거예요. то есть они не исповедовали своих грехах. 그리고 죄로 말미암아서 더러워진 것들은 회개하고 순종을 해야 되는데 То, что через грехи осквернилось, они должны покаяться и повиноваться Богу.
이 문제보다는 물질적인 축복 쪽에 관심이 있었던 겁니다. Они, не думая об этом, больше заботились о материальном благословении. 그리스도인이 신앙생활을 하면서 Христиане, ведя жизнь в вере, 어떤 물질로부터 해방, 자유로워야 됩니다. они должны быть свободны от материализма. 돈에 얽매이면 아무것도 하지 못해요. Если мы будем связаны с ребролюбием, то тогда ничего не сможем делать. 돈의 노예가 되면 안 됩니다. Нельзя быть рабами денег, 우리가 다스리지 못하는 모든 것은 우상에 불과한 거예요. потому что все, что мы не можем подавлять, то властвовать над чем, все это становится идолом. 어떤 그리스도인은 돈 문제만 부딪히면 넘어지는 거예요. Некоторые христиане, как только столкнутся с вопросами денежными, то падают. 돈을 이겨내지를 못해요. То есть не 돈 могут 욕심을. они алчность к деньгам, сребролюбие свое победить. 돈이 우상이기 때문에 그런 거예요. 돈이 Потому 우상이기 что 때문에. деньги стали для него идолом, поэтому такое происходит. 왜 아침에 눈 뜨면 스마트폰 켜는 줄 아세요? Вы знаете почему? Как только открыли глаза, сразу же хватаемся за смартфон. 여러분 어떻게 사세요? Как вы живете? 아침에 눈 뜨면 스마트폰 먼저 보십니까? Когда вы открываете глаза, сразу же хватаетесь за смартфон. 누가 나한테 SMS 보냈는지, Кто мне тут послал что-нибудь? 오늘 무슨 Какую-нибудь 소식 SMS-ку? 있는지 Какие-то, может быть, новости, что-то мне 어느새 прислали. 습관이 돼가지고요. Какое-то время незаметно это стало привычкой. 주의 종이 아니고 스마트폰의 종이 돼가지고 있어요. И мы стали не рабами Божьими, а стали рабами смартфона. 노예살이 하고 있으면서도 자기는 자유하다 그러는 거예요. И мы, ведя вот такую рабскую жизнь, сами о себе считаем, что мы свободны. 요즘 사람들에게 스마트폰이 우상이라는 거 아십니까? Вы знаете, что у современных людей в наше время смартфон – это идол. 아십니까? Знаете об этом? 이 세상에 있는 무엇이든지 악하고 선한 것은 아니에요. Все, что есть в этом мире, оно не является ни добром, ни злом. 스마트폰이 무슨 선이고 악이겠어요? Как может быть смартфон или злом, или добром? 문제는 Проблема. 스마트폰을 사용하는 사람들이 문제예요. Проблема в человеке, который использует этот смартфон. 그리스도인이니까 사용하지 말라 그 말 아닙니다. 오해하지 마세요. Не заблуждайтесь, не ошибайтесь в том, что я запрещаю вам пользоваться смартфоном, так как вы христиане. 스마트폰뿐만 아니라 모든 문제를 한번 생각해. 모든 문제를. Не только вопросы со смартфоном. Подумайте о всех других вопросах. 나에 의해서 통제되고 절제되지 아니한 것들은 문제입니다. Все, чем я не могу управлять, властвовать, все это проблема. 그거 문제예요. Это проблема. 자, 이 세상에 있는 물건들은요. Все, что есть в этом мире, 어떻게 사용해야 됩니까? как мы 그리스도인은 должны христиане использовать, как христиане должны использовать. 여러 가지 방법이 있어요. 쓰는 거. 크게 얘기해 봅시다. Есть много разных способов. Давайте мы посмотрим самые большие. 선한 목적을 가지고 올바르게 사용하면 문제 없습니다. Если мы, имея добрые побуждения, правильно будем использовать, то проблем не будет. 그런데 악용, 나쁘게, 죄 짓는 데 사용하면 Но если мы используем на зло, 그거 크게 문제예요. то это большая проблема уже. 그 다음에 또 И еще. 지나치게 사용하는 거 있잖아요. 지나치게 사용하는 Если мы чересчур привязаны к этому, делаем только это. 이것도 항상 나를 곁길로 끌고 간다는 거 아십니까? Вы знаете, что и это постоянно увлекает меня на другой путь. 그러니까 너무 많이 쓰는 것이 문제예요. Когда мы чересчур много используем, это тоже проблема. 이게 자기도 모르는 사이에 습관과 중독이 돼가지고요. Потому что незаметно для самих себя мы стали, это стало привычкой для нас, и мы стали зависимыми. 자기의 영혼을 망가뜨리고 있다는 사실을 모르고 있어요. И мы сами не понимаем о том, что это ведет к разрушению моей души. 여러분 마약만 나를 망가뜨리는 줄 아십니까? Вы думаете, что только наркотики нас могут вот так вот погубить? 술만 나를 망가뜨리는 줄 아십니까? Вы думаете, только алкоголь может нас погубить? 여러분이 가지고 있는 스마트폰이 여러분을 망가뜨릴 수 있어요. Смартфон, который вы держите в своих руках, они тоже могут вас также погубить. 그렇게 많이 사용하는 사람은요. Человек, который очень много использует все это, 생각하는 기능이 망가지기 시작해요. 생각하는 기능이. у него уже способности мыслить
теряются. 그거 아십니까? Вы знаете об этом? 사람에게 생각 뺏어가 버리면 뭐예요? 사람 아니에요 이미. А если у человека мышление отобрать, то это уже не человек. 인터넷에 중독된 사람들 봐보세요. Посмотрите на тех, которые в зависимости от интернета находятся. 컴퓨터 없으면 멍해요. 아무 생각도 못해요. Когда под рукой у них нет интернета, компьютера, то они ни на что ответить не могут. 하나님이 주신 자기의 머리를 사용하지 못해 버린다고요. То есть они не могут использовать тот разум, который дал Господь Бог. 스스로 생각하지 못하는 존재는 인간이 아니에요. Человек, который не может самостоятельно мыслить, это уже не человек. 우리는 알게 모르게 자신을 망가뜨려 가고 있다는 걸 알아야 돼요. И мы должны знать о том, что мы, не ведая, незаметно для себя самих, мы сами себя губим. 이 세상에는요 이미 다른 종류의 인간들이 만들어지고 있어요. 전혀 다른 종류의 И в 인간들. этом мире уже воспитываются или выращиваются люди другое 다른 другого 종류의 вида 사람들이 люди. 만들어져 가고 있다고요. То есть люди другого вида делают 교회 안에서 в церкви. 이거 특별히 주의해야 됩니다. Особенно должны быть осторожны в этом. 젊은 분들 많으니까 제가 부탁드릴게요. Так как здесь много молодых людей, поэтому я обращаюсь к вам с 여러분이 просьбой. 스마트폰을 통제할 수 없다면 Если вы не можете управлять смартфоном, 여러분에게 스마트폰은 우상이고 то для вас смартфон стал идолом. 여러분을 마침내 곁길로 끌고 갈 거예요. То этот смартфон вас с правильного пути уведет в другую 나를 сторону. 괴물로 만들어 갈 거다 그 말이에요. То есть меня сделает таким, что я не буду сам мыслить. 어른들도 마찬가지예요. То же самое это касается и взрослых. 그렇게 할 일이 없습니까? Неужели вам нечем заняться больше? 그거 왜 하고 있는지 저 잘 모르겠어요. Я не понимаю, для чего они этим занимаются. 교회 안에서는요 일체 그런 거 하지 마세요. 교회 Я 안에서. прошу, чтобы в церкви не занимайтесь, совсем не играйте в эти. 그냥 아주 당당하게 게임하고 있어요. 교회 와가지고. Посмотришь, пришли в церковь, сидят, только играют. 그 교회 앞에서 교회에 왔을 때 하여튼 안 됩니다. Когда вы приходите в церковь, не надо играть. 그리고 집에서도 마찬가지예요. То же самое касается и дома. 너무 그런 것들에 대해서 자유를 허용하면 안 됩니다. Нельзя, 부모님들이. чтобы чересчур свободно вы использовали свое время на игры. 자, 현대인들에게 두 가지 뺐으면은요. Если у современных людей отнять 두 два 가지만 чего-то, 뺏어버리면은 뭘 어떻게 할 줄 몰라요. тогда они не будут знать, что и как делать. 우리 하루만 스마트폰하고 컴퓨터 다 뺏어볼까요? Попробуем на один день отнять у вас смартфоны и компьютеры. 그러면은 하나님이 내게 주신 이 시간을 어떻게 쓸 줄 모를 거예요. тогда 뭘 해야 될지 모를 Человек 거라고요. не поймет, чем ему заняться. Время, которое выделил тебе Господь, не 머리가 знает, 진공 상태가 что 될 거라고요. использовать. 진공 상태가. И сознание у вас такое, что вы не можете уже соображать. 여러분에게 만약에 스마트폰 뺏는다면 여러분 생활할 수 있겠습니까? Если у вас отнимут смартфон, вы сможете выжить? 생활할 수 있겠어요? 할 수 있다. 우리 그리스도인입니다. Мы христиане. 우리 그리스도인이에요. Мы христиане. 우리는 하나님의 말씀의 인도를 받고 살아가는 사람이지 Мы те, которые живем под руководством Слова Божьего, 스마트폰의 인도를 받고 살지 않아요. а не под руководством смартфона живем. 예를 들면 Например, 스마트폰으로 뭐 U 버전이라고 하나요? 뭐 그런 거 많이 쓰죠 사람들이. 혹시 들어보셨어요? U 버전. я не знаю такую программу. 그게 뭐죠? U 성경 매일 아. 성경 말씀도 이렇게 읽는 것도 보여주고 오늘의 말씀 해가지고 막 Я не знаю, как 있거든요. это сайт называется, но есть такая программа, которая, значит, посылает нам стихи из Библии, и мы можем там также читать Библию. Ваш? 있죠, 그 있죠. Есть такой, да. 거기서요. И, 매일 큐티하라고 성경 한 구절씩 보내줘요. 스마트폰에다가. каждый день посылает по стиху из 그죠? Библии. Так? 자, 그런데 그런 것들을 통해서 Но через это, 그 묵상하기 시작하면은요. если вы станете заучивать стихи из Библии, 바보 되기 아주 쉽습니다. то очень легко стать глупцом. 뭐 큐티 한다고요? 큐티?
QT라고 해가지고 quiet time, 조용한 시간. Время тишины, да. 그런 Тихое 묵상들 время, да. 하잖아요. И начинают это заучивать все это. 그거 각자 하세요, 각자. Каждый этим занимайтесь, если хотите. 각자 자기가 스스로 생각하면서 해야 되는 거예요. Вы 스스로 말씀을 должны 묵상해 가면서. каждое слово находить и сами, размышляя над этим словом, заучивать. 그러지 어떤 그 프로그램에 의해서 이렇게 하는 것들 있잖아요. А если вы, используя какую-то программу, занимаетесь этим, 그것이 나로 하여금 생각하지 않도록 만들어요, 성경을. все это будет мешать нам размышлять о Слове 그래서 Божьем. 아무리 좋은 앱이 있어도요. И поэтому, если даже самая лучшая программа какая-то есть такая, 그런 거 사용하지 마세요. 별로 я 우리한테 прошу, 도움 안 됩니다. не используйте это, потому что это не будет для вас помощью. 성경 자체를 보세요. 성경 자체를. Смотрите, читайте Библию 그리고 саму. 내 머리를 가지고 그 말씀에 대해서 생각을 해보는 게 맞아요. И правильно, если мы свой разум используя, сами размышляйте над этим словом. 자, 그래서 그런 잘못된 것들 다 치워내야 됩니다. И все это неправильное мы должны убрать, отбрасывать. 그래서 우리에게 그 부패한 본성이 있기 때문에 Так как у нас есть сущность развращенная, 이 세상의 그리스도인으로서 살아가면서 мы, живя в этом мире как христиане, 우리가 하고 있는 행동들을 살펴볼 필요가 있어요. есть необходимость нам рассматривать свое поведение. 자기도 모르는 새에 자리 잡은 그런 습관들 있잖아요. 물질 문명의 습관들. Незаметно для самих себя мы какие-то привычки уже себе прижили. 자, 그래서 그 학계를 통해서 잘못된 기대를 바로 잡아야 되는데 И через Агея надо было неправильное ожидание все поставить в правильное русло. 잘못된 죄와 깨끗함을 씻지 않으면 Но если мы все, что неправильно делаем, и все грехи эти не омоем, не смоем, 하나님께로부터 아무것도 받을 수 없습니다. то мы не сможем от Бога ничего получить. 그래서 이런 것들이 처리가 되었을 때 А когда все это уже решено, 2장 19절에 있는 것처럼 как написано в 19 стихе 2 главы, 그러나 오늘부터는 내가 너희에게 복을 주리라. сказано, что от сегодня я благословлю их. 자, 그다음에 네 번째로요. И в-четвертых, 열방들을 두려워했잖아요. 여러 나라들을 они 두려워했잖아요. боялись людей, народа, который окружал их. 이스라엘 백성들은 주변 나라의 강대한 것들을 보고 두려워했습니다. 군사력을 Народ 보고. израильский, видя воинов, конницев, всадников и колесницы, которые были у соседей, они боялись их. 이것은 소망 대신에 그들을 절망하게 만들었거든요. И все это их приводило к тому, что они в страхе жили, в отчаянии приходили. 가나안 땅에 들어갈 때도 마찬가지였습니다. То же самое было с ними, когда они должны были войти на землю ханаанскую. 밟는 땅을 다 주시겠다고 약속을 했는데 Бог обещал, всю землю, на которую ступят ноги ваши, я дам вам. 12명의 정탐꾼이 가서 보고한 내용을 살펴보세요. 민수기에 Но 보면은 посмотрите в книге числа, как 12 человек посланные осмотрели землю, и что они сказали? 철병거가 있고 그들에게는 Они сказали, 철로 된 у 마차가 них много железных колесниц, 그 다음에 안악자손 거인 족속도 있고 и там есть очень много исполинов, 그리고 산과 골짜기에 사람들이 가득 살고 있더라고 보고를 했단 말이에요. и в долинах живут очень много людей. 눈에 보이는 것을 바라봤을 때 Когда они посмотрели на то, что, видимо, было их взору, 제일 먼저 잊혀지는 것이 하나님의 말씀입니다. самое первое, о чем забывают они при этом, это Слово Божие. 우리가 주님 일을 하려고 할 때 И когда мы хотим выполнить дело Божие, 우리를 둘러싸고 있는 환경들만 바라보면은요, но если мы при этом будем рассматривать на ситуацию, которая вокруг нас сложилась, 우리가 절망하게 하는 한 가지 원인이 될 수가 있어요. то это может стать одной из причин, которая приведет нас к отчаянию. 여기는 러시아야. Это Россия. 상황이 다르거든요. Ситуация другая здесь. 이게 뭐 보는 건 줄 아세요, 이게? Вы знаете, на что вы смотрите? 아이고, 골짜기에 안악자손도 있고요. 똑같은 말이에요. Это подобно тому, что посмотрели и сказали, что там и сыны Янаковы живут, исполины. 하나도 다른 거 없어요. Ничего
нет другого. 우리 임원들 머릿속에서 그 생각 다 지우세요. И поэтому от сознания своей все служители сотрите это. 그 생각 가지고는 한 걸음도 앞으로 못 나갑니다. Потому что, имея такие мысли, ни на шаг вперед вы не продвинетесь. 우리는 그리스도인이에요. Мы христиане. 하나님의 말씀을 가졌고 Мы имеем Слово Божие. 하나님의 약속을 가졌고 Мы имеем обещание 하나님이 Божие. 함께 하시는데 И Бог с нами. 너희가 하나님의 성전이라고 말씀하셨잖아요. Бог ведь сказал, вы храм 하나님의 Бога 성령이 живого. 너희 안에 거하신다고 И 말씀했잖아요. также Он сказал, что и Дух Божий живет в вас. 근데 여기는 러시아인데요. Но это Россия. 상황이 좀 다른데요. Ситуация другая. 멘탈리제트가 다른데요. Менталитет не такой, как у вас. 언제까지 철 병거만 보고 있을 겁니까? До какой 언제까지 поры вы 안악자손 будете 보고 있을 смотреть 거냐고요. только на колесницы железные и также на сынов Инаковых? 이스라엘 백성과 다른 게 뭐예요, 도대체 그러면은? Тогда чем вы отличаетесь от народа израильского? 그러니까 어떻게 하자고요? И что тогда делать? 여기는 이렇다, 저기는 그렇다. 그럼 어떻게 하자고요? Если здесь так, а там по-другому, то как быть? 그냥 우리만 마음 편하게 살자고요? Только мы давайте будем жить спокойно, да? 우리는 구원 받았고 어차피 천국 갈 건데 뭐. Мы же получили спасение, и мы все равно войдем в Царство Божие. 그 말하고 똑같아요. Вот подобно этим словам. 그 생각하는 사람이 진짜 구원 받은 사람이겠냐 그 말이에요. Люди, которые так мыслят, они настоящие ли спасенные? 자기 환경만 보고 Смотрят только на 자기 ситуацию, 상황만 보고 только на свои 눈에 보이는 обстоятельства, 사람들만 보면서 глядя только на людей, которые видимы их взору. 결국 하는 일이 뭐예요? И в конце концов, что они делают? 입을 벌려서 하나님의 말씀을 한마디도 안 하는 거예요. Открывая уста, ни одного слова Божьего не говорят. 무슨 하나님의 역사가 있겠습니까? Тогда какие же дела Божьи будут происходить? 그래서 이런 생각들 다 버려야 될 쓰레기예요. Это все суета и мусор, который нам надо отбросить. 완전히 바뀌어야 됩니다. Мы должны совсем измениться. 그래서 이런 두려움들, 환경에 대한 것들, И поэтому такой страх на обстоятельства глядя, на ситуацию. 우리 그리스도인 눈은 달라요. Глаза христиан другие, 독수리의 눈과 같이 멀리 보는 눈을 가졌단 말이에요. потому что у нас глаза, которые как у орлов, глядят далеко. 누가 이 세상에서 영원한 하나님의 나라를 볼 수 있겠냐고요. Кто, живя в этом мире, может видеть вечное Царство Божие? 오직 그리스도인만 그게 가능하거든요. Только христианам это присуще. и 우리는 возможно. 영원한 하나님의 나라를 바라보고 살고 있기 때문에 Потому что мы, глядя на вечное Царство Божие, живем. 우리의 보이는 눈에 보이는 환경 자체를 넘어서야 되는 거예요. И поэтому мы должны выходить за пределы тех ситуаций и обстоятельств, которые окружают нас. 눈에 보이는 거를 넘어서서 안 보이는 하나님이 계신다는 걸 붙잡아야 됩니다. Мы должны, выйдя за пределы видимого, видеть невидимое Божье Царство. 그래서 하나님이 말씀하셨어요. И Бог говорит поэтому, 내가 하늘과 땅을 진동시킬 것이다. еще раз потрясу я небо и землю. 내가 하늘과 땅을 진동시킬 것이다. Бог говорит, я потрясу небо и землю. 그래서 더 이상 적들을 바라보지 말고 И поэтому не обращайте внимания на врагов своих, 열방의 권세를 무너뜨릴 하나님을 바라보라고 지금 촉구하고 있는 겁니다. а взгляните на Бога, который может потрясти все народы. 그래서 2장 26절에 보면은 너로 인을 삼는다, 도장 삼는다고 이렇게 얘기한 거예요. 26절에 보면은 26절. 죄송합니다. 1장 아니요. 안 찾으셔도 되겠습니다. 자, 그래서 여기 잠깐만요. 예, 23절입니다. 23절. В 23 стихе. 예, 같이 읽어봅시다. Давайте 23 стих вместе прочитаем. Читаем. «В тот день, говорит Господь Саваоф, я возьму тебя, Зарававель, сын Салафиилев, раб мой, говорит Господь, и буду держать тебя, как печать, ибо я избрал тебя, говорит Господь Саваоф».
스룹바벨을 하나님의 도장으로 삼겠다 그랬어요. Бог говорит, Зарававеля использовать будет как печать. 그러니까 스룹바벨을 통해서 하나님의 역사를 이루시겠다는 내용인데 И это означает, что через Зарававеля Бог дело свое выполнит. 이 스룹바벨의 이름이 마태복음 1장 예수님의 족보에 올라가 있잖아요. Имя Зарававель, Зарававель входит в благовестие от Матфея в родословие Иисуса Христа. 여기서 스룹바벨은 예수님의 모형이거든요. А в данном случае Зарававель прообраз Иисуса 하나님은 Христа. 스룹바벨에게 성전 건축을 완성할 권위를 주신 거예요. Зарававелю Бог предоставил возможность отстроить храм Божий. 그래서 도장을 삼는다 그 말은 그에게 이와 같은 권위를 주고 명예를 주겠다 그 말이거든요. И то, что использую как печать, это означает, я даю тебе такую привилегию. 그래서 내가 영광으로 이전에 충만케 하리라 하는 말씀을 이루시는 거예요. 2장 7절에 있는 것처럼. И как сказано во 2 главе 7 стихе, Господь говорит, что наполни дом сей славою, вот что Он совершит. 그래서 오늘날 교회도 마찬가지라는 겁니다. То же самое и церкви нашего времени. 우리에게 잃어버린 자들을 구원하기를 부탁하셨잖아요. 명령하셨잖아요. Бог повелел нам, чтобы мы нашли тех, кто утрачен им. 그의 성전인 하나님의 성전인 교회를 세우도록 우리한테 И 맡기셨습니다. также Он доверил нам построить храм, который есть Дом Божий. 그래서 우리는 물질적인 건물을 짓고 있는 것은 아니지만 Хотя мы не строим материальный дом, 보이지 않는 하나님의 성전을 건축해 가고 있는 사람들이에요. но мы те, которые совершаем строительство храма невидимого Божьего. 그래서 학계가 백성들에게 말한 그와 같은 생각들을 붙잡아야 되는 겁니다. И поэтому мы должны держаться за те слова, которые Агей говорил народу Божьему. 에베소서 2장 찾아보겠습니다. Откроем послание к Ефесянам 2 главу. 에베소서 2장 20절에서 22절. С 20 по 22 стихи, 235 страница. Ефесянам 2 глава, 20 по 22 стихи, 235 страница. Читаем. «Быв утверждены на основании апостолов и пророков, имея самого Иисуса Христа краеугольным камнем, на котором все здание, слагаясь стройно, возрастает в святой храм в Господе, на котором и вы устрояете жилище Божие Духом». 성령 안에서 하나님의 거하실 처소가 되기 위하여 예수 안에서 함께 지어져 가느니라. И мы возрастаем в святой храм в Господе вместе с Иисусом Христом. 여기 함께라고 돼 있습니다. То есть 함께. вместе сказано. 그리고 거기 21절에 보면 주 안에서 성전이 되어 가고 И в 21 стихе сказано «Святой храм Господи». 그래서 한 사람 한 사람이 구원받을 때마다 И каждый раз, когда один за другим получают спасение, 하나님의 성전이 완성을 향해서 달려가는 건데 храм Божий идет в совершенствование. 이것을 교회에 맡기신 사명이거든요. Это и 교회. есть обязанность, которая доверена 그래서 церкви. 하나님 뜻이 분명하게 나타날 때 И когда воля Божия явно видна, 우리 눈앞에 우리가 마땅히 해야 될 일들이 드러났을 때 и когда те дела, которые мы должны пред Богом сделать, видны, 때가 아직 이르지 아니하였다. говорит, что время еще не настало, 이렇게 말하면 안 된다는 얘기예요. нельзя. 그것은 우리의 부패한 본성에서 나오는 말입니다. Потому что эти слова исходят от нашего развращенного сердца. 복음을 함께 좀 전해 봅시다 그러면은요. Когда призываем, давайте вместе благовествовать, 여러 가지 함께 하지 못할 이유들이 나와요. тогда сразу же появляется 100 причин, по которым мы не можем вместе участвовать. 무덤에 가 보세요. Сходите на кладбище. 이유 없이 죽은 사람 아무도 없어요. Нет ни одного человека, который беспричинно 다 умер 죽은 бы. 이유가 있어요. У каждого есть своя причина, по которой он умер. 나중에 우리가 하나님 앞에 섰을 때 И когда мы предстанем пред Господом, 그때 복음 전할 때 тогда, когда благовествовали, 어디 있었냐고 물으실 где ты 거예요. был? 하나님은 항상 네가 어디 있냐고 물어요. Потому что Бог всегда спрашивает, где ты? 아담에게 네가 어디 있느냐? Адама он спросил, Адам, где ты? 우리에게도 물으실 거예요. Точно так же он и нас 지금 спрашивает, 어디 있는지. где ты сейчас находишься? 그래서 항상 때가 이르지 아니하였다 이렇게 말하는 거 있잖아요. И всегда, когда мы говорим, еще не настало время, 그 자기 일에 발이 빠른 사람이 하는 얘기예요. это слова человека, который скор на свои дела. 흉 보는 거 아닙니다.
Я не смеюсь, 책망하는 거 не 아닙니다. порицаю кого-то. 몇 시에 모입시다 그러니까 몇 시에 모입시다 그러니까 Когда сказали, давайте соберемся в такое-то время, 그럼 아이고 밤이 너무 늦으니까 сразу же, ой, слишком поздно 조금 заканчивается, 밝을 때 낮에 만나요. давайте мы днем встретимся, когда посветлее будет возвращаться домой. 여러 가지 이유 생길 수 있는데요. Конечно, много разных 네, причин 이해 может 다 быть. 합니다. 이해 다 합니다. Я все это понимаю. 근데 만약에 그것이 하나님 말씀이었으면 여러분 어떡하실래요? Но если бы Бог к вам так обратился, то как вы на это среагировали? 밤이 늦으니까 못 모인다고 할까요? Вы что, Богу сказали бы, слишком поздно, и поэтому я не приду, не смогу прийти? 두 밤 자야 되니까 안 온다고 말할까요? Или же скажем, что надо в это время уже спать, поэтому я не приду? 정말로 우리가 사실은 그런 것들이 자기의 편리함을 추구하는 거예요. 자기의 На 편리함을. самом-то деле мы при этом ищем себе комфортности. 교회가 밤 12시에 만나자. Если церковь говорит, давайте 12 ночи соберемся, 그러면 어떡할까요? как быть? 혼자 오시겠네요. Ну, одна Татьяна и придет. 뭐 그럴 일은 없겠지만 Конечно, такого не будет. 이해되지 않을지라도 Но если вам это непонятно, 그렇게 모이자는 것이 주님을 위한 것이고 복음을 위한 것이라면 если мы приглашаем ради того, чтобы для Господа и ради благовествования, 그런 이유들은 절대로 내세우면 안 되는 겁니다. то значит не должно быть никаких причин. 왜 그런 것들을 통해서 Потому что через эти отговорки 자기를 부인하는 것을 배워가는 거예요. 자기를 мы 부인하는 거. учимся себя отвергать, учимся. 사람마다 다 일을 하는데 자기 생각 다 있어요. У каждого человека есть свои мысли к делам, 어떻게 하면 отношения к 좋겠다는 делам. 거 다 У 있어요. каждого есть свое мнение, как лучше сделать это. 저에게 있는 것처럼 여러분에게도 다 있어요. Как у меня есть понимание, как лучше сделать, так и у вас у всех есть. 그런데 그리스도인은 Но христианин 주님 앞에서는 перед Богом, 주님의 일 앞에서는 перед делами Божьими, 자기의 모든 이유를 생각을 뒤로 미루어야 되는 거예요. все свои причины должен отставить назад. 그거는 어떤 큰 일을 통해서 훈련하는 거 아니에요. Потому что мы это проходим не через тренировки, через то, что большие дела делаем. 이렇게 모이는 작은 일들을 통해서 우리는 하나하나씩 그런 것들을 배워나가고 경험하는 겁니다. Мы через такие незначительные как бы собрания, вот такие вот, когда мы собираемся, вот так сразу же мы учимся этому. 어딘가에서 복음이 전해지면 Где-то, если благая весть распространяется, 하던 일도 멈추고 달려가야 될 사람이 바로 우리입니다. мы те, которые даже те дела, которые еще не закончили, оставили и должны бежать туда. 최선을 다해서 달려가는 게 맞아요. Правильно, если мы все усилия прилагая, бежим. 교회 안에 몇 사람에게만 복음을 전하라고 하신 거 아닙니다. Ведь Бог не говорит в церкви только нескольким людям благовествуйте. 그래서 전을 건축하라고 하나님이 말씀하셨을 때 Когда Бог сказал, стройте храм, 우리 시대에도 마찬가지예요. то же самое и в наше время. 우리에게도 성전 건축하라는 이 명령은 여전히 효과가 있는 말씀입니다. И в наше время стройте храм, эти слова и для нас актуальны. 우리 시대에는 사도 시대처럼 어떤 역사가 나타나지는 않을 거예요. Конечно, в наше время не так, как во времена деяния апостолов, какие-то дела будут проявляться больше. 우리 сильно. 시대에는 그것이 불가능하지요. 시대가 다르니까. Так как это время другое уже, это не так будет происходить. 그렇지만은 우리에게 주어진 이 현재가 Но тем не менее, настоящее, которое нам дано сейчас, 과거에 나타난 어떤 것보다도 항상 더 좋은 것이 가까이에 있어요. оно ближе, чем прежние времена. 현재가 더 좋은 겁니다. 우리에게는. Для нас настоящее это лучшее, чем 왜냐하면 прошлое. 성령께서는 그 시대에 맞는 방법을 다른 시대에 사용하진 않아요. Потому что Дух Святой не использует те хорошие варианты, которые были соответствовали тому времени. 그래서 우리 시대에는 우리 시대에 맞는 방법으로 성령이 역사하실 겁니다. Дух Святой в наше время будет действовать соответственно тому, который подходит
к этому времени. 우리가 그리스도인으로서 살아갈 때 И когда мы живем, будучи христианами, 분명하게 이해하지 못하는 것도 있고 есть то, что мы не можем понять, 분명하게 느껴지지 않는 것도 있어요. и есть то, что как-то недоступно для нас. четко. 그럴지라도 하나님은 어떤 특별한 일을 통해서 일하시기보다는 Но, тем не менее, Бог не работает через особые какие-то дела. 평범하고 단순한 일들을 통해서 우리에게 일하시는 겁니다. Он действует в нас через то, что привычно и всегда. 그래서 지금 일해야 되는 거예요. И 지금. мы сейчас должны действовать. 하나님의 시간이 현재일 뿐만 아니라 Божье время не только настоящее 앞으로 сейчас. 일하고 싶어도 주님 뜻대로 일하지 못할 때가 온다니까요. Наступит время, когда мы, даже если захотим Божьи дела совершать, не сможем. 지금은 주님의 일을 할 때로 주어진 겁니다. И это время дано нам, сейчас дано время, чтобы мы могли выполнить дела Божьи. 스스로 굳세게 해서 일할지어다. И поэтому мы каждый будем тверды и будем действовать. 그것이 우리 Бодриться и 임원들이 действовать. 가장 앞장서야 될 책임이 있는 겁니다. И в этом ответственность на каждом из служителей, чтобы мы были в авангарде всех этих дел. 그리고 즉각적인 어떤 결과 기대하지 마세요. И не ожидайте каких-то результатов, которые будут сразу же видны. 결과로 말미암은 영광은 주님이 받으시면 되는 거고 Потому что славу по результатам должен получить Господь. 우리는 하나님 말씀을 따라서 굳게 일하면 되는 거예요. А нам достаточно только, следуя по Слову Божьему, действовать. 특별히 우리는 타락한 усердно. 세상에서 살고 있기 때문에 Особенности, потому что мы живем в мире падшем. 주님의 일을 하는데 큰 인내가 필요하다는 걸 알아야 됩니다. Мы должны помнить о том, что для выполнения дел Божьих нужно терпение. 그래서 큰 인내가 필요할 거예요. Большое терпение. 수고하고 희생하는데도 인내가 필요하잖아요. Для того, чтобы трудиться и жертвовать, нужно терпение. 그래서 하나님이 이 세상을 진동시킬 때가 가까우니까 Так как близок день, когда Господь Бог потрясет этот мир, 우리는 우리 앞에 주어진 일을 하는 건데 и мы должны выполнить те дела, которые перед нами поставлены задачи. 작은 일을 하는 겁니다. Мы выполняем незначительные дела. 작은 일이라는 말은 현재 할 수 있는 일을 말하는 거예요. Незначительные дела – это означает то, что мы сейчас способны делать. 그래서 우리에게 주어진 할 수 있는 그 일을 하면서 우리는 하나님을 기뻐할 필요가 있어요. И поэтому мы, выполняя то, что нам посильно сделать, мы должны угождать Богу. 사람들이 강하고 환경이 어려운 것 사실이지만 То, что люди, они сильны, и что обстоятельства сложные, это действительно. 우리에게 필요한 것은 하나님에 대한 새로운 마음일 거예요. Но то, что для нас необходимо, это новое отношение наше к Богу. 이게 학계가 말한 것처럼요. Как Агей говорит, нам, 하나님이 열국을 뒤엎을 것이고 Бог потрясет и свергнет царства все. 이 세상을 земные. 뒤흔드시고 통치하실 거라고요. И Он потрясет этот мир и будет этим миром управлять. 이런 이해를 머릿속에 딱 가지고 있어야 돼요. И мы должны в сознании своем отложить такие 그래야 мысли. 두려움이 없는 거고 Тогда 담대함이 있는 не 거예요. будет страха, и мы будем смелыми, 우리가 мужественными. 이 세상에서 겉으로 볼 때는 약자예요. Когда смотрят на нас в этом мире, то мы слабы. 세상 사람들이 볼 때 약자라는 То есть 얘기예요. мы слабы в глазах мирских людей. 하나님 편에서 보면은요. А со стороны Бога, 우리는 천지를 진동케 할 하나님의 편이란 말이에요. мы же на стороне Бога, который может потрясти этот 그래 мир. 눈에 보이는 것 가지고 두려워하지 마시고요. И поэтому не бойтесь, глядя на то, что видимо вашему взору. 눈에 보이는 이 세상에 사로잡히지도 말고요. И не будьте увлечены этим миром, который в этом видим вам. 우리는 마땅히 하나님은 우리를 통해서 일하시기 때문에 Так как Бог действует через нас, используя 학계에서 нас, 전체가 말하고 있는 건 사실 한마디예요. то, что говорит книга Агей, 2장 4절에 있는 것처럼 스스로 굳세게 하여 일할지어다. как сказано во 2 главе, 4 стихе, чтобы мы мужественно трудились, 그래서 действовали. 그리스도께서 돌아오시기 전에 우리에게 맡기신 사명이 무엇인가 좀 생각해 봐야 됩니다. И поэтому, пока Господь не пришел, мы должны задуматься над тем, что на нас возложил Бог. 그래서 주님의 일을 방해하는 죄와 습관들을 먼저 다 버려야 되고요. И поэтому мы должны прежде всего отсечь все дурные привычки и все пороки, которые мешают нам выполнять дела Божьи.
하나님보다 자신을 먼저 생각하는 것이 있다면 먼저 제거해야 됩니다. И если мы больше думаем, в первую очередь думаем о себе, а не о Боге, это тоже мы должны решить вопрос. 앞을 보지 않고 뒤돌아보고만 있는 거 버려야 됩니다. И если мы, не глядя вперед, заглядываем только назад, оборачиваемся назад, то это тоже должны отбросить. 고백하지 않는 죄가 있다면 버려야 됩니다. И если есть грехи, которых мы не покаялись, тоже должны покаяться и отбросить. 그리스도인으로서 사는 것에 대한 두려움 같은 거 있으면 그것도 버리셔야 됩니다. И если нам страшно жить как христианам, то мы этот страх также должны избавиться 우리는 от него. 우리에게 주어진 시간을 하나님과 함께 하나님의 영광을 위해서 살아가는 사람들인 거예요. Потому что мы, время, которое нам доверено, мы должны использовать ради славы Божьей. 그것이 하나님께 기쁨이 되고 우리에게도 기쁨이 될 거고 И это будет по нраву Божьему, и также угодно это будет Богу, и будет это в радость 하나님께 нам 영광이 всем. 되고 우리에게도 마침내 영광이 될 И это 겁니다. будет во славу Божию и для нас славой. 우리가 한 해를 시작하는 시점에 한 자리에 모였습니다. И мы сейчас собрались все вместе, потому что начинаем Новый год. 자신을 살피고 돌이키는 데서부터 시작해야 됩니다. И мы должны начинать этот год с того, что мы рассмотрели, взглянули сами на себя, рассмотрели все. 하나님 앞에서 내 마음이 어떠한지, Каково мое сердце пред Богом? 하나님 앞에서 내 생각은 어떠한지, Каковы мысли мои пред Богом? 하나님 앞에서 내 행위는 어떠한지 Каковы мои дела, поступки пред Богом? 이런 것들을 완전히 살펴봐야만 되는 거예요. Мы должны все это рассмотреть. 그리고 버릴 것은 버리고 И все, что надо отсечь, отсекать. 취할 것은 취해서 И что надо добавить, добавить. 주님이 우리에게 맡기신 일을 굳세게 해야 되는 거예요. И мы должны мужественно выполнять все то, что Бог нам доверил. 우리가 아니면 А если не мы, 러시아에 있는 모든 사람 지옥 가는 게 맞아요. то правда в том, что все живущие в России попадут в ад. 그거 맞습니다. Это правда. 어떻게 생각하세요? Как вы думаете? 우리가 입 다물면은요 다 지옥 간다니까요. Если мы будем молчать, то все попадут в ад. 우리를 통해서 얼마간의 사람이 건져질지 우리는 모르겠지만 Мы не знаем, сколько человек через нас получит спасение. 우리 곁을 스쳐 지나가는 사람들 아무 생각 없이 놓아주면 안 되는 거예요. Но нельзя нам пропускать тех людей, просто никакой реакции не имея, не реагируя ни на что, просто пропускать людей, которые мимо нас проходят. 우리 한 사람 한 사람은 초라합니다. 저부터 시작해서. Начиная с меня, каждый из нас в отдельности, мы такие невзрачные. 우리 한 사람 한 사람 별 능력 없는 사람들이에요. Мы, 그죠? каждый из нас, не имеющий никакой силы. 그런데 주님의 이름으로 교회에 참여했어요. Но мы во имя Господа пришли в церковь, собрались в церковь. 이 교회 가운데 주님이 함께 계셔요. И в этой церкви Господь с нами. 우리는 하나님의 군대입니다. Мы воинство Христово. 이기지 못할 적이 없어요. И поэтому нет врага, которого мы не смогли бы 우리는 одолеть. 세상도 이기고 Мы можем победить мир. 마귀도 이기고 Мы можем победить 자기 자신도 дьявола. 이길 수 Мы 있고. можем победить и себя. 스마트폰도 이길 수 있죠. И мы можем победить и смартфон. 그죠? Так ведь? 다 이길 수 있는 군대라고요. Мы воинство, которое можем одолеть все. 이 세상에서 사단을 대적하는 군대가 어디가 있겠어요? Где в этом мире еще такое воинство, которое может противостоять сатане? 주님 오실 때 아주 가깝다고 생각이 듭니다. И кажется мне, что день пришествия Господа очень близко. 우리가 어떤 시대를 살고 있는지 생각해 보고 Мы должны поразмыслить над тем, в какое время мы живем. 이 학계가 가지고 있는 이 긴급함이 우리에게도 그대로 전달되기를 바랍니다. И я желаю, чтобы те желания, которые во времена Агея были, также и нам, то, что передавал Агей, чтобы и нам было передано. 예루살렘은 이방인의 때가 차기까지 이방인들에게 짓밟히리라 그랬죠. И сказано ведь, что Иерусалим будет попираем народами, пока не окончится дни язычников. 미국 대사관이 예루살렘으로 이전했어요. Вы знаете, что посольство американское перенесли в Израиль. 이게 뭘 얘기하는 걸까요? Ой, простите, в Иерусалим. В Израиль. 그게 뭘 얘기하고 있는 걸까요? О чем это говорит?
예루살렘의 온전한 회복이 가깝다는 얘기예요. Это означает, что близок день полного освобождения Иерусалима. 우리에게도 일할 시간이 그렇게 많이 남아 있지 않을 겁니다. И для нас осталось не так много времени действовать. 그래서 우리가 2019년도 한 해를 시작하면서 И мы, начиная новый 2019 год, 완전히 새로운 마음과 새로운 행위를 가져야 됩니다. мы должны совершенно новое мышление и новые чувства иметь, сердце иметь. 그래서 나 아니면 다 지옥 간다는 생각 가지고 살아야 돼요. Мы должны жить в душе своей, зная о том, что если не я, то все попадут в ад. 요셉이 왜 먼저 애굽으로 갔을까요? Почему Иосиф первым был отправлен в Египет? 야곱의 모든 식구를 구하기 위해서거든요. Для того, чтобы спасти всю семью Якова. 내가 왜 먼저 구원받았을까요? Почему я первым получил спасение? 러시아에 있는 사람 다 구원받도록 하기 위해서잖아요. Чтобы спасти всех живущих в России. 우리가 얼마만큼 달려갈지 모르겠지만 Мы не знаем, сколько мы пробежим, 마땅히 달려갈 길을 가야 되는 게 맞습니다. но правильно, если мы будем идти то поприще, которое мы должны 그래서 пройти. 올 한 해는 전체 교회가 힘을 합쳐서 И поэтому в этом году, чтобы вся церковь сплотилась, 아주 복음 전하는 일에 완전히 모든 힘을 다 쏟아야 되는 거예요. и все силы, усилия свои приложила на благовествование. 오직 그 일을 위해서만 달려가면 됩니다. И надо только лишь ради этого нам бежать, 그것이 стремиться. 우리에게는 성전 건축입니다. И это для нас будет строительством храма. 전 교회가 그 일을 위해서 달려갈 때 И когда вся церковь будет в этом направлении двигаться, 나머지 모든 일들은 사소한 일에 불과해요. а все остальные дела будут для нас казаться незначительными. 그래서 조금 새로운 마음으로 한 해를 시작했으면 И 좋겠습니다. хотелось мне, чтобы мы с новыми такими чувствами начали Новый год. 특별히 교회 안에서 청년들이 이번에 많이 참석했잖아요. И в особенности в этом году ведь очень много молодых людей пришли на эту конференцию. 제가 한 가지 생각이 드는 게 우리 다음 세대에도 교회가 있을까 하는 생각이 들어요. И у меня возникает мысль о том, что и не в наш век уже, и в другом веке, в другом поколении также будет церковь. 어떻게 생각하세요? Как вы думаете, будет так? 주님이 오시는 것하고 상관없이 Не рассматривая пришествие Господа, 젊은 우리 교회 안의 친구들이 살아가는 모습을 보면 если посмотреть, как живут молодые люди в церкви, 이렇게만 자라간다면 если только вот так будут они дальше возрастать, 주님의 교회가 온전히 세워질까? будет ли прочно стоять Церковь Божья? 교회가 없을지도 모르겠다. Возможно, церковь не встанет. 그런 생각도 들어요. Вот такие мысли возникают. 그래서 이번이 아니더라도 청년으로서 혹은 더 어린 소년 소녀로서 참석하신 분들이 있으면은요, 정말로 그 마음을 새롭게 하는 그런 기회가 됐으면 좋겠어요. И поэтому, если даже вы, если не слушатели, но будучи молодыми людьми, присутствуя на этой конференции, хотелось бы, чтобы вы в действительности рассмотрели свою жизнь и новые чувства, имея, начали Новый год. 어쩌면 우리가 복음을 전하는 마지막 세대가 될지도 모르겠다는 생각이 든다는 얘기입니다. Вот это означает, что возникает мысль о том, что, возможно, этот год будет последним, в котором мы живем. 예, 같이 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 주님의 말씀과 교제를 통해서 마음을 새롭게 하고 새 힘을 얻어서 주님 뜻대로 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Боже, веди нас, чтобы мы через Слово Твое и через общение наше обновили свои сердца, свои мысли и могли жить обновленными чувствами. 이번 수련회를 통해서 오직 주님의 뜻을 잘 분별하고 순종하는 삶을 살아갈 수 있는 기회가 되도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Свои излей также, Боже, чтобы через эту конференцию мы могли действительно с новыми чувствами, с новым сердцем, только лишь ради выполнения дела Твоего, повинуясь Слову Твоему, жить. 오늘부터 3일 동안의 시간을 주님이 주장하시고 모두 건강한 모습으로
마칠 수 있도록 주님 도와주시옵소서. Боже, также пребывай в эти 3 дня конференции с нами вместе и даруй нам всем крепкого здоровья, чтобы мы могли в бодрости и здравии все занятия пройти. 남은 시간도 주님 손에 의지하며 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. И оставшееся время, Боже, мы отдаем в руки Твои и именем Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву.